사랑과 은혜가 풍성하신 거룩하신 하나님 아버지 감사합니다. Святой Бог, Отец, полный любви и благодати, благодарим Тебя. 십자가에서 흘리신 보혈로 저희를 죄에서 구원하여 주신 은혜 감사합니다. Благодарим, Господь, за Твою благодать, что Ты пролито кровью на кресте, Ты дал нам вот это искупление. 또한 저희들 주님의 몸된 교회 가운데 참여케 하심을 Также 감사합니다. благодарим, что Ты прикрепил на церкви Твоей, являющейся телом Христовым. 주님 다시 오신다는 약속을 날마다 일깨워 주시옵소서. И дай нам всегда бодрствовать, помнить о том, что Ты, Господь, во второй раз придешь. 주님의 말씀에 순종하고 헌신함으로써 오직 주님을 기쁘시게 하는 삶을 살아가도록 인도하여 Веди нас так, чтобы 주시옵소서. мы всегда были послушаны Слову Твоему, жили посвященной жизни, и тем самым, Господь, радовали Тебя. 주일에 저희들 한 자리에 모아주셔서 감사합니다. Спасибо, Господь, что в этот воскресный день собрал нас всех в этом месте. 오늘 또 말씀과 교제를 통해서 새로운 마음과 새 힘 얻도록 우리 가운데 역사하여 И также 주시옵소서. сегодня действуй, Господь, чтобы через Слово, через общение мы обрели новую силу, обновились. 오늘 함께하지 못한 형제 자매들 어느 곳에 있든지 주님이 함께 하시고 그들에게도 필요한 말씀을 생각나도록 도와주시옵소서. Пребывай, Господь, с теми, которые по разным причинам отсутствуют сегодня, также им дай вот это такое сердце, чтобы они всегда хотели пребывать в Слове Твоем Божьем. 흩어져 있는 교회 가운데도 함께 하셔서 그들에게도 필요한 말씀으로 채워 Также, 주시옵소서. Господь, пребывай сегодня церквями, расположенными в разных местах, наполняй их Словом Твоим. 오늘 이 시간 주 성령께서 주장하여 И 주시옵소서. просим, чтобы в этот час Ты вел нас Духом Святым Божьим. 우리를 구속하시고 부활하신 주 예수 그리스도의 И во имя 이름으로 искупившего нас и 기도드립니다. воскресшего нашего Господа Иисуса Христа возносим эту молитву. 아멘. Аминь. 겟나디 형제님 잠깐만 앞으로 좀 오세요. 성경 찾겠습니다. Давайте откроем Писание. 느헤미야 성경 1장 Книга пророка Иеремии, глава 1, 4절에서 11절까지입니다. с 4 по 11 стихи читаем. Книга Неемии, глава 1, с 4 по 11 стихи. 뭐 나만 그런가? 한번 확인 한번 해보세요. Давайте читать. «Услышав эти слова, я сел и заплакал, и печален был несколько дней, и постился, молился пред Богом Небесным, и говорил: Господи Боже небес, Боже великий и страшный, хранящий завет и милость к любящим Тебя и соблюдающим заповеди Твои. Да будут уши Твои внимательны и очи Твои отверсты, чтобы услышать молитву раба Твоего, который я теперь день и ночь молюсь перед Тобою о сынах Израилевых, рабах Твоих, исповедуясь во грехах сынов Израилевых, которыми согрешили мы пред Тобою, согрешили и я, и дом отца моего. Мы стали преступны пред Тобою и не сохранили заповедей и уставов и определений, которые Ты заповедал Моисею, рабу Твоему. Но помяни слово, которое Ты заповедал Моисею, рабу Твоему, говоря: если вы сделаетесь преступниками, то я рассею вас по народам. Когда же обратитесь ко мне и будете хранить заповеди мои, исполнять их, то хотя бы вы изгнаны были на край неба, и оттуда соберу вас и приведу вас на место, которое избрал я, чтобы водворить там имя Мое. Они же рабы Твои и народ Твой, который Ты искупил силой Твоей великою и рукою Твоей могущественною. Молю Тебя, Господи, да будет ухо Твое внимательно к молитве раба Твоего и к молитве рабов Твоих, любящих благоговеть пред именем Твоим, и поспеши рабу Твоему теперь, и введи его милость у человека сего. Я был виночерпием у царя». 우리 동계 때에 느헤미야 3장 그 10가지 성문을 중심으로 말씀을 상고해 봤습니다. А во время зимней конференции служителей, мы помним, брали вот эту 3 главу Неемии, и разбирали и обсуждали о вот этих городских воротах 10. 그리고 지난 주일에는
성벽 재건에 참석한 사람들을 중심으로 말씀을 상고해 А в 봤습니다. то воскресенье у нас проповедь была посвящена вот тем людям, которые участвовали в реконструкции городских стен. Да? 그래서 오늘은 세 번째로 Сегодня третья тема. 성벽을 재건하기 전후에 있었던 여러 가지 일들을 중심으로 말씀을 상고해 보려고 То есть мы будем 합니다. говорить вот о тех событиях, которые происходили до и после вот этого строительства или возведения городских стен. 당연히 중복되는 말씀도 있을 겁니다. Конечно, где-то будут повторяться. 그리고 여러 가지 일들을 간단하게 살펴보려고 하기 때문에 조금 산만한 느낌이 들 수도 있겠습니다. И поскольку мы разные события будем рассматривать, да, поэтому где-то вы будете отвлекаться или путаться. 그렇지만은 교회에 참여하는 우리도 주님의 몸된 교회의 완성에 참여를 하고 있기 때문에 실질적인 신앙의 교훈을 받을 수 있으리라고 Но 생각합니다. я считаю, что это будет уроком для нас, это реально такое практическое учение для нас, поскольку мы также участники дела церкви, да, поскольку церковь идет сейчас к своему завершению. 우리가 읽었던 느헤미야 성경 1장의 내용은 성벽을 재건하기 전에 가장 먼저 예루살렘 소식을 듣고 그 느헤미야가 하나님께 기도하는 내용입니다. В первой главе говорится о том, еще до того, как строить вот это вот городские стены, Неемия услышал о разрушении Иерусалима, и видим, насколько он искренне сейчас возносит молитву. 자, 느헤미야는 지금 이제 그 포로로 잡혀왔던 사람이잖아요. Мы знаем, что Неемия, он был взят в плен, 그렇지만은 매우 높은 위치에까지 나아갔어요. но все равно 하나님의 он достиг 은혜로. высот в своем положении благодаря Богу. 그런데 예루살렘에서 사람이 와서 성문이 예루살렘 성이 회파가 되고 성문이 불탔다는 소식을 듣게 된 겁니다. И когда вот человек из Иерусалима прибыл к этому Неемии, он доложил о том, что город Иерусалим разрушен, городские стены они сожжены огнем. 몸은 이방인의 нара에 있었지만은 그의 온 마음은 하나님의 성인 예루살렘과 성전에 두고 있었던 겁니다. То есть он телом, да, он находился далеко в языческой стране, но тем не менее сердце его было полностью поглощено вот этим Иерусалимом, вот этой городскими стенами. 구약 시대의 이스라엘의 신앙은 성전 중심의 신앙이었기 때문에 И также 그렇습니다. храмом. Почему? Потому что в ветхозаветное время вот вера у израильтян, она вертелась вокруг храма, стояла на храме. 우리 신약 시대에 마치 그리스도와 교회 중심의 신앙생활을 해야 되는 것과 같은 이치입니다. Это такое же положение, как мы в настоящее время, в новозаветное время, у нас вера, она стоит на церкви, да? 자, 이 예루살렘에 Вертится вокруг 대한 церкви. 소식을 듣자마자 И как только он услышал, Неемия услышал весть об Иерусалиме, 여기 4절에 보면은 как в 4 стихе 4절, написано. 5절 한번 Давайте 읽어보죠. прочитаем 4-5 стихи. Еще раз. «Услышав эти слова, я сел и заплакал, и печален был несколько дней, и постился и молился пред Богом Небесным, и говорил: Господи Боже небес, Боже великий и страшно, хранящий завет и милость к любящим Тебя и соблюдающим заповеди Твои». 느헤미야가 가장 먼저 한 것은 금식으로 기도했다는 거죠. Вот прежде всего, что делал Неемия? Да, он постился и молился. 그런데 수일 동안입니다. Еще несколько дней он это делал. 얼마만큼의 날인지는 Не 모르지만은 знаем конкретно, сколько дней это длилось. 금식으로 기도했고 주야로 기도했다. 아침 저녁으로 계속해서 기도했다는 Но 거잖아요. то, что он постился, да, и молился, это получается, он день и ночь молился. 그러면서 주의 말씀을 기억해 달라고 И 부탁합니다. просит Господа, чтобы он дал ему вспомнить слова Господа. 여기 8절 9절입니다. 8-9 стихи. «Но помяни слово, которое ты заповедал Моисею, рабу твоему, говоря: если вы сделаетесь преступниками, то я рассею вас по народам. Когда же обратитесь ко мне и будете хранить заповеди мои, исполнять их, то хотя бы вы изгнаны были на край неба, и оттуда соберу вас и приведу вас на место, которое избрал я, чтобы водворить там имя мое». 하나님과의 언약, 하나님이 하신 말씀을 근거로 기도를 하고 있는 거예요. То есть он молится, полагаясь на Слово Божие, да, на его завет, обещание. 자, 범죄했을 때에 열국 중에 흩으신다고 말씀을 하셨는데
실제로 이 말씀이 이루어졌습니다라고 고백하는 거죠. То есть, когда Бог говорил, что если они будут нарушать заповеди, да, то Он рассеет их, этот израильский народ по всему миру, по всем народам. И вот тут исповедуется, что ты, да, Господь действительно так и сделал. 죄를 자복하고 있습니다. То есть Он исповедуется в грехе народа. 그리고 하나님의 약속을 근거로 기도하는 И 거예요. он молится, полагаясь, да, на завет Божий. 만일 내게로 돌아와서 내 계명을 지켜 행하면 그랬잖아요. Когда же обратитесь ко мне и будете хранить заповеди мои, 열방에 흩어졌을지라도 하늘 끝에 있을지라도 돌아오게 하시겠다고 하나님이 약속하신 이 말씀을 기억해 주십시오. что говорит Господь, да, не вспомни вот эти слова, ты же сказал, что если нарушишь заповеди, ты рассеешь их на край неба, но ты сказал, что ты соберешь и приведешь на место. 이게 이제 좋은 기도의 모범이에요. Это на самом деле пример хорошей молитвы. 하나님께 멀리 있지만 Хоть и далеко находится, 자기의 죄를 자복하고 от 자기 Бога. 백성의 죄까지도 자백을 но 했습니다. он исповедуется не только в своих грехах, но и в грехах своего народа. 그리고 하나님이 하신 약속을 하나님께 제시를 하잖아요. И вот он представляет перед Богом его обещание, то, что Бог сказал. 그러니까 말씀에 근거한 기도가 하나님이 기뻐하시는 기도고 응답하시는 기도가 되는 То есть 거예요. молитва основана на Слове Божьем, да, это угодно Богу молитва и будет услышана им. 기도에 응답할 때까지 끊임없이 사실은 기도하는 То 겁니다. есть он без конца молился до того, как получил ответ от Бога. 자, 느헤미야가 이렇게 기도하는 의도는 매우 분명하게 드러나 То есть 있습니다. мы видим вот это явное, да, намерение вот, Неемии. Почему он так молился? 예루살렘 성을 중건하게 하여 주시옵소서. Чтобы вот этот город Иерусалим был восстановлен, 자. был реконструирован. 자, 예루살렘 성을 중건한다 그 말은 무슨 말이에요? А что означает вот эта реконструкция города Иерусалима? 하나님 신앙의 회복을 얘기하는 На самом 거예요. деле говорится о восстановлении веры в Бога. 하나님이 선택한 이스라엘 백성이 범죄에서 비록 먼 나라의 포로로 잡혀와 있지만은 하나님 중심의 신앙을 다시 회복하여 주시고 세워달라는 기도입니다. Эта молитва посвящена тому, да, что хоть народ за свои преступления оказался вдали, на чужбине, плену, но тем не менее Неемия просит, чтобы Бог восстановил веру в Бога. 자, 수일 동안 슬퍼했고 То есть несколько дней он печалился, Неемия, 금식하며 기도했고 постился и молился. 그러니까 주야로 기도했다고 기록이 되어 있습니다. Написано, что день и ночь он это делал, молился. 그렇게 하고 그냥 하늘만 바라보고 있었던 게 아니에요. И дело, так молясь, он просто не просто сидел и смотрел на небо. 하나님께서 이 기도에 응답을 해 주시는 겁니다. То есть и Бог дает ответ на эту молитву. 느헤미야는 왕의 앞에서는 관원이었던 거예요. То есть перед у царя он был виночерпием, этот Неемия. 그래서 2장 4절 5절 한번 읽어보죠. Теперь прочитаем 2 главу, 4-5 стихи. «И сказал мне царь, чего же ты желаешь? Я помолился Богу Небесному и сказал царю, если царю благоугодно и если благоволение раб твой перед лицом твоим, то пошли меня в Иудею, в город, где гробы отцов моих, чтобы я обстроил его». 하루는 왕 앞에 섰습니다. 아닥사스다 왕 앞에 섰는데 Однажды он предстал перед царем Артаксерксом. 왕이 보니까 느헤미야의 얼굴에 근심 걱정이 가득한 И увидел 거예요. он на лице вот этот Неемии, царь увидел на лице Неемии столько печали, заботы. 고대 세계 속에서 왕 앞에서 근심하고 걱정하는 표정을 짓는다는 것은 자기의 생명을 담보로 하는 겁니다. Ну, на самом деле, в ветхозаветное время, да, то есть в древнее время, времена, чтобы вот человек стоял перед лицом с опечаленным лицом, он очень рисковал своей жизнью при этом. 왕 앞에 설 때 건강하고 밝은 모습으로 서야 되는 거예요. Потому что перед царем, когда ты предстоишь, должен быть здоровым, чтобы на лице было светло. 자, 느헤미야처럼 이렇게 걱정이 가득한 어두운 얼굴로 서면 Но если как Неемия, вот, да, сейчас стоять с такой печалью на лице, да, с мрачным видом, 왕이 나라와 백성을 잘못 다스리기 때문에 그와 같은 표정이 나온다고 이해했던 거예요. то есть царь мог понять, да, что значит царь, он неправильно правит народом, неправильно, поэтому вот человек стоит перед ним вот в таком виде. 근데 느헤미야는 자신의 걱정, 근심을 감출 수가 없었던 겁니다. Но Неемия не смог скрыть свои печали, заботы. 그래서
왕이 알아채고 묻잖아요. И вот царь догадывается и спрашивает Неемию. 왜 네 얼굴에 걱정 근심이 가득하느냐 이렇게 묻는 Он 겁니다. спрашивает, а чего у тебя на лице столько много заботы, переживаний, печали? 하나님이 И 왕의 마음을 주장하셔서 느헤미야에게 묻도록 했습니다. то есть это царь воздействовал, да, коснулся сердца этого царя. Бог коснулся сердца царя, чтобы он спросил у Неемии. 느헤미야는 왕의 질문을 하나님의 응답으로 이해를 하고 있는 Вот 겁니다. этот вопрос царя Неемии, да, вот Неемия воспринял как ответ от Бога. 왕과 느헤미야의 대화 속에 하나님이라는 단어 없어요. Хотя в разговоре, да, или в диалоге между царем и Неемией нет этого слова о царе, о Боге. 어떤 신앙의 그 흔적도 없잖아요. То есть 대화 даже в 속에. разговоре мы не видим никакого следа о вере, да? 자, 그런데 Но 느헤미야는 이것을 하나님이 주신 기회로 생각한 겁니다. 응답으로 생각한 거예요. Неемия воспринял это как шанс, данный Богом, то есть как ответ на его молитву. 그는 기도했을 뿐만 아니라 То есть, получается, Неемия не только молился, 하나님의 응답에 매우 민감하게 반응하고 있습니다. то есть он насколько вот чувствительно, да, реагировал на ответ Бога. 우리가 하나님께 많은 기도를 Вот 하지만 мы много возносим молитвы перед Богом, 하나님이 어떻게 응답하시는가에 대해서 글쎄 느헤미야처럼 민감할까요, 우리가? но насколько ли мы бываем чувствительны, как Неемия, на ответ на наши молитвы, на ответ Бога. 자, 그래서 느헤미야가 즉시 이 얘기를 한 게 아니에요. И Неемия не тут же говорит, 자, 네가 무엇을 원하느냐 그러니까 когда «Чего же ты желаешь?» царь спросил. 느헤미야가 첫 번째 한 행동이 뭐죠? Вот первый поступок какой совершает Неемия? Что он делает? 내가 곧 하늘의 하나님께 묵도하고 그랬어요. Он говорит, что я помолился Богу Небесному. То есть как бы про себя помолился. 느헤미야는 늘 하나님 중심으로 생각하고 행동했던 사람인 То есть, 거예요. получается, Неемия был таким человеком, всегда который думал о Боге, да, и поступал. 자, 기도의 사람이라는 것은 굉장히 영광스러운 Вообще-то 겁니다. это славное звание быть человеком молитвы, 기도의 молитвенником. 사람이라는 것은 신앙적으로 매우 건강하다 이 То есть, 말이거든요. когда человек много молится Богу, мы можем сказать, что в духовном плане он очень здравый, здоровый. 자, 여기 묵도라고 있습니다. Вот здесь у 묵도. нас написано, что помолился Богу. 묵도니까 길지 않았을 거예요. Ну, если помолился, значит, молитва не была длинной. 왕 앞에 두고 뭐 고개를 숙이고 눈을 감고 손을 맞잡고 기도하진 않았을 거예요. И перед царем он, конечно, не молился Богу, да, что закрыл глаза, там руки сложил и там таким видом. 아무 말도 하지 않았지만은 Он ничего не сказал, 먼저 하나님 부른 거예요. 하나님. но сначала он взывает Богу. 아, 하나님이 응답하셨구나. Он подумал так, что это Бог сейчас отвечает, ответил. 하나님이 내 근심을 풀 수 있는 기회를 주셨구나. То есть Бог сейчас дает мне шанс, чтобы мои печали развеялись. 여러분, Да. 영적이라는 말을 많이 쓰거든요. Вот мы 교회 часто в 가운데서 церкви, да, 영적이다. используем такое слово, как духовный. 근데 영적이다는 말은요. Но когда мы говорим духовный, 우리의 몸을 제외하고 영적일 수는 없어요. вот не можем быть духовным, исключая плоть свое тело. 사람은 Ведь человек, 사람의 영혼이 혼자서 움직이는 거 아닙니다. да, у человека душа или дух, да, они отдельно не действуют, 영혼과 몸이 있기 때문에 потому что у нас помимо души и духа есть еще тело. 사람이 영적이 되려면 И чтобы человек стал духовным, 몸의 반응이 있는 거예요. 몸의 то есть 반응. есть еще реакция тела. 그러니까 몸과 함께입니다. То есть вместе с плотью действует дух. 묵도하고 Вот так помолился про себя. 느헤미야가 입을 벌려야만 되는 거예요. И нужно было 왕에게. теперь Неемии открыть свои уста перед царем. Да? 그냥 예루살렘을 마음속으로 생각하고 걱정하고 이것만이 영적인 것이 아니에요. И что толку, да, про себя только вот помолиться, то есть переживать за этот Иерусалим. Здесь нет ничего духовного. 그러니까 사람들이 신앙생활할 때 신령하다, 영적이다라는 말을 많이 오해하는 거예요. То часто люди заблуждаются, да, неправильный смысл вкладывает, живя духовной жизнью, вот эту фразу «духовный». 몸으로 표현되지 않는 영적인 신앙은 없습니다, 여러분. То есть не существует просто духовная вера, да, без действия
плоти. 몸으로 표현되지 않는다면 그것은 영적인 것이 아니에요, То есть, 사실은. если нет выражения плотью, да, тогда это на самом деле не духовное. 하나님은 몸만 주신 것이 아니라 Ведь Бог дал не только тело, 영혼만 주신 것이 то есть 아니잖아요. не только дух нам дал, да, 몸과 영혼이 균형 있게 то есть все в балансе, 함께 일하도록 역사하시는 거예요. чтобы и дух, и тело вместе действовали. 근데 사람들이 신령하다는 얘기를 Но вот это слово «духовные люди» 자기 몸을 제외하고 자꾸 생각을 하는 всегда 거예요. представляют, да, исключая действие плоти своей. 느헤미야가 아무리 영적인 사람이어도 Каким бы ни был духовным, Неемия, 기회가 주어졌을 때에 вот когда дался ему шанс, 실제로 마음으로 기도하고 왕에게 말하지 않았다면 вот если бы действительно, да, он не помолился про себя и не доложил Богу, 입술을 не 통해서 царю, 기회를 활용하지 않았다면은 если, то есть он не использовал этот шанс устами что-то сказать, 느헤미야가 영적이라는 것이 아무 의미가 없는 то есть 거예요. никакого смысла бы не было, да, в том плане, что Неемия является духовной. 자, 그래서 느헤미야가 И вот Неемия 자, 잠깐 기도한 거죠. 잠깐. помолился на краткое время 우리 Богу. 그리스도인들이 То есть мы, христиане, 삶에서 익혀야 될 습관 중에 하나가 묵도입니다. вот если у нас одна должна быть привычка, да, одна, которую мы должны усвоить обязательно, это молитва про себя. 우리가 아침 저녁으로 기도할 거예요. Естественно, мы и утром молимся, и вечером 음식을 молимся, 놓고도 기도할 и перед 거예요. трапезой молимся. 그런데 그 밖에도 일상의 모든 생활 중에 Но помимо этого, мы проживаем весь этот день, 다른 사람들과의 관계 속에서 есть взаимоотношения с другими людьми. 묵도하는 습관. То вот эта привычка должна быть про себя молиться еще. 정말로 그게 건강한 모습이에요. Вот действительно это здравый вид христианина. 항상 기도하라는 말. Вот эти слова, да, непрестанно 쉬지 말고. молитесь. Непрестанно молитесь, здесь фраза. 항상 То есть это всегда 묵도할 수 있습니다. ты 우리는. ты можешь молиться и про себя. 그 얼마 전에 우리가 교제할 때에 Вот недавно у нас было общение. 교회 가운데서 함께 교제할 때 수많은 기도 부탁을 받게 됩니다. Когда у нас бывает собрание, да, сколько бывает молитвенных нужд, просьб мы 그러면 высказываем. 그 기도 부탁을 어떻게 여러분은 들어주십니까? И вот как вы воспринимаете вот эти молитвенные нужды, как вы выслушиваете их? 자, 이제 мо임 끝나고 집에 가서 Так, собрание заканчивается, идем домой. 기도 수첩을 딱 끄집어내서 다 메모한 открываем. 것들을 보고 기도하십니까? Вот записную книжку, да, мы открываем, так, молитвенные нужды были, где-то читаем, да, и молимся по этому списку. 예, 잘하는 Ну, 거예요. это хорошо. 뭐 모임할 때 어찌됐든 То есть, когда идет собрание, мы всегда 교제한 것들을 высказываем. 메모하고 기도 부탁받은 것을 기도 제목을 메모하는 건 좋은 Это хорошо, 습관이에요. хорошая привычка, когда мы записываем, да, молитвенные нужды или о чем говорили на собрании. 자, 그런데 어때요? Ну и как? 기도 부탁을 받았으면은 마땅히 기도를 해야 То 되잖아요. есть, если было молитвенное прошение, естественно, мы должны молиться. 뭐 기도 부탁을 하거나 말거나 А то мне все равно там попросили 뭐 или нет. 그냥 자기 하고 싶은 Да. 기도만 하고 잠자리에 들지는 않을 거 아니에요. Вряд ли вы, наверное, помолились только о своем, потом ложитесь спать. Да? 모든 그 기도 부탁에 우리는 어떻게 반응해야 될 것인가? То есть, когда идут молитвенные просьбы, прошения, вот мы как должны реагировать на это? 여러분이 어떻게 하고 있는지 생각을 해봐요. Подумайте, как вы реагируете. 이때 제일 좋은 방법이요. В такие моменты лучшим способом является 묵도입니다. это 묵도. молиться хотя бы про себя. 기도 부탁을 받는 그 순간 묵도하는 거예요. Уже с момента, как была озвучена эта молитвенная просьба, да, мы уже молимся про себя. 뭐 저녁에 집에 가서 따로 수첩을 보고 아니, 기도할지라도 Даже если вы домой пришли, открыли записную книжку, там просмотрели список и молитесь, 어떤 기도 부탁을 받더라도 묵도를 먼저 즉시 하는 것이 то есть 아주 какая бы 그 바람직한 태도일 молитва 겁니다. не была озвучена церкви, вы про себя тут же помолитесь, да, это очень желательно. 왕의 허락을 기도 응답으로 느헤미야가 이해했습니다. И так вот то, что царь разрешил отправиться в Неемии, да, он воспринял как, что это был ответ на его молитву, 왜냐하면 8절에 보면은 потому что в 8 стихе 내 하나님의 선한 손이 나를 도왔다 그랬잖아요. написано, что так, благодеющая рука Бога моя была надо мною, он говорит. 그리고 12절에도 И в 12 내 стихе, 하나님이 내 마음에 감동을 주셨다 что 그랬잖아요. мой Бог положил мне на сердце сделать для Иерусалима, то есть вдохновил его. 자, 그래서 왕이 허락한 것, Итак, царь, 예루살렘 성을 중건하라는
왕의 허락을 단순하게 눈에 보이는 사람의 허락으로 이해를 하지 않고 있어요. То есть мы видим, что Неемия, да, вот это разрешение царя идти и реконструировать Иерусалим, не воспринял просто вот это разрешение, да, от человека какого-то. 그 배후에 하나님이 있다는 것을 То есть 느끼고 он 있습니다. за этим разрешением царя почувствовал, что за этим был Бог. 왜 이런 영적인 감각을 가질 수 Вот 있었느냐? каким образом вот у Неемии, да, вот оказалось вот это духовное какое-то, ну, ощущение такое, духовно сильное ощущение было, 이 일뿐만 아니라 восприятие. 이 일뿐만 아니라 Дело в том, что не только вот это дело, 느헤미야는 늘 하나님께 기도하는 하나님과 교제하는 사람이었기 때문에 мы приходим, 민감했던 он 거예요. был чувствительный, поскольку Неемия всегда же молился Богу, он был молитвенником. 그래서 나중에 이스라엘 백성들에게 가서 얘기할 때도 이걸 얘기합니다. И об этом он как раз рассказывает Неемия, когда предстает перед израильским народом и докладывает 18절, 2장 18절에 во второй главе 보면 18 стихе. 역시 똑같은 얘기가 있어요. Тут о том же говорится, об одном и том же. 하나님의 선한 손이 나를 도우신 일과 Он 그랬잖아요. рассказывает им о благодеявшей ему руке Бога. 여호와 하나님이 왕의 마음을 움직이셔서 То есть Господь Бог, 예루살렘 да, 성 재건하는 걸 허락했다는 얘기를 하고 있는 겁니다. затронул сердце этого царя, и тот разрешил ему идти и реконструировать Иерусалим. 이 일은 하나님께로부터 온 거예요. И это, конечно, было от Бога. 그 다음에 왕이 내게 이런 말을 고했다 이렇게 돼 И 있습니다. потом вот Бог, царь мне сказал так. 그러니까 하나님이 왕의 마음을 То 주장하시고 есть получается, что Бог контролировал сердце этого царя, 왕의 입술을 통해서 하나님의 뜻이 나온 거예요. и через уста вот этого царя Неемия услышал волю Бога. 자, 그러니까 이스라엘 백성들도 Поэтому израильский народ 자, также 우리도 일어나서 건축하자 하고 온 마음이 감동이 된 то есть, 거예요. это 이게. затронуло очень сердце это израильтян. Они сказали, давайте мы тоже встанемся и пойдем строить. 우리도 마찬가지입니다. Это касается всех нас. 교회는 Есть церковь. 예수님의 피로 샀어요. Она искуплена кровью Иисуса Христа. 사도행전 Да? 20장 28절에 보면은 То есть Деяние 20-28 стихе 하나님이 자기 피로 사신 교회 그랬거든요. написано, что церковь купленная Богом. 그래서 예수님의 Куплена 피로 кровью Бога. 구속받은 자들의 구별된 무리, Поэтому 모임입니다. церковь – 교회는 это собрание искуплено кровью Иисуса Христа людей. 내가 내 교회를 세운다고 말씀하셨는데 Иисус сказал, что Он поставит церковь свою. 하나님이 교회를 어떠한 방법으로 세우시느냐 그랬을 И 때에 когда задаем вопрос, а каким образом Бог устрояет свою церковь? 하나님은 사람을 사용하셔서 일을 То есть 하셔요. Бог же работает, используя людей. 그래서 교회 가운데 일꾼들을 세우시고 Итак, в церкви Он ставит служителей, 일꾼들을 통해서 하나님의 일을 하시는 겁니다. и Бог действует или работает через служителей. 그래서 에베소서에서도 교회는 성도들과 함께 지어져 간다 이렇게 돼 있는 거예요. И поэтому в Ефесянам написано, что церковь устрояется вместе со святыми в церкви. 하나님이 교회를 스스로 세우시는데 То есть Бог сам ставит церковь свою, 사역자를 세우시고 но ставит и служителей, 그리고 성도들과 함께 и вместе со святыми в церкви 주님의 교회를 세워 가시는 Он 거예요. устрояет свою церковь. 이것이 Божью. 예루살렘 성벽을 재건했던 과정과 정확하게 Это 일치합니다. четко совпадает с этим процессом, как строили строили городские стены в Иерусалиме. 자, 예루살렘을 건축하자. Итак, будем строить Иерусалим. 그래서 여기 2장까지가 성벽을 재건하기 전의 상황인데 И, значит, 1-2 глава, они описывают события еще до реконструкции городских стен. 그 중에서 가장 중요한 일이 И самое 결국은 важное событие, 기도였던 겁니다. это, 기도. конечно, была молитва Неемии. 주님의 일이 기도 없이 이루어질 수는 없어요. Потому что Божье дело не может совершаться без молитв. 그래서 사람 편에서는 항상 기도로 시작합니다. Поэтому человек со своей стороны всегда должен начинать с молитвы. 우리가 성경을 읽을 때도 기도로 해야 То есть, 됩니다. когда мы даже читаем Библию, приступаем, начинаем с молитвы. 오늘 모임을 할 때도 기도로 시작합니다. Также сегодня собрание начиналось с молитвы. 제가 우리 찬양대 연습 시작할 때 Я знаю, 기도로 시작하는 걸로 что 알고 и 있습니다. хор вот начинает репетицию, начинает с молитвы. 어떤 봉사를 하더라도 То есть любое служение у нас 기도로 시작하는 게 맞는 сопровождается 거예요. молитвой, начинается с молитвы. 그래서 성벽 재건하기 전에도 И поэтому до реконструкции городских стен
지금 느헤미야 한 사람을 Да. 예로 든 거예요. Вот сейчас один пример Неемии, да, показывается, как он молится. 그는 기도했던 겁니다. То есть он помолился Богу. 이것이 성벽을 재건하기 전에 있었던 아주 중요한 일인 Это было 거예요. важнейшее событие, которое предшествовало вот этому строительству городских стен. 그 다음에 성벽을 재건하는데 А потом уже пошла реконструкция городских стен. 무조건 하는 게 И 아니에요. это не было, безусловно, сразу так начинали, такого не было. 현재의 상황들을 다 돌아본 다음에 Нужно было осмотреть все нынешние вот эти ситуации, обстоятельства. 어떻게 할 Да? 것인가, Вот как начинать 어디서부터 할 строительство, 것인가 откуда начинать. 계획을 То 세웠던 есть 거예요. было все запланировано. 하나님께 기도했다고 해서 Или от того, что помолились Богу, 내가 아무것도 안 하는 да, 게 아니에요. это не значит, что я уже ничего не делаю. 그것은 영적인 허식이라고 할까요? 기도만 했다면 그 사람은 Если я помолился 사실은 только, это на самом деле, 영적이지도 않고 신앙적이지도 то 않아요. нет ничего духовного тогда в этом, да, это просто будет формальность. 그건 외식에 불과한 Это 겁니다. будет лицемерие. 그건 получается. 형식주의에 불과한 И 거예요. подаем формальность. 자, 느헤미야는 기도했을 뿐만 아니라 А вот Неемия, он не только что помолился. 기회가 주어졌을 때 왕에게 말을 해서 승낙을 Когда 받았고 был дан ему шанс, он доложил это царю, получил разрешение. 예루살렘으로 돌아와서 И возвратившись в Иерусалим, 예루살렘 성을 일단 전부 돌아본 то есть 거예요. он рассмотрел, да, вот все эти окрестности, этот город Иерусалима. 형편을 да. 정확하게 파악한 То есть 다음에 нужно было четко ему понять, что за ситуация там, 그리고 계획을 세워서 일을 а 해나갔다는 потом 거예요. уже все запланировал и начал работу. 여러분 영적이다라는 거는요 Поэтому, когда мы говорим духовный, 마치 이와 같은 거예요. вот то же самое. 우리가 하나님께 기도한다는 것도 И это 마찬가지예요. касается нашей молитвы Богу. 내 편에서 할 수 있는 최선의 일들을 다 해야 되는 겁니다. То есть со своей стороны я предлагаю все, что могу. 그것이 진짜 기도가 되는 Это 거예요. будет тогда настоящей молитвой. 자, 그래서 느헤미야가 이제 딱- 성벽을 재건하는 일이 백성들과 함께 성벽 재건하는 일이 이제 3장부터 쭉 기록이 돼 Уже с 있는데 3 главы уже четко описывается, как начиналась вот эта вот работа по реконструкции городских стен. 이제 성벽을 재건할 때 어떤 일들이 있었는가를 살펴볼 필요가 Вот 있어요. давайте теперь посмотрим, что же происходило, вот когда чинили эти стены Иерусалима, что 이것이 происходило. 우리가 교회의 지체로 주님의 몸된 교회의 지체로서 참여하면서 교회를 완성해 가고 있을 때 나타내는 그리스도인들의 실질적인 반응을 우리가 볼 수가 있어요. И здесь мы, конечно, можем извлечь уроки и посмотрим, да, вот как-то реально наша реакция, как мы же тоже вот участвуем как бы в строительстве церкви, и церковь идет завершением, мы тоже являемся причастниками всего этого. 모든 것을 말할 수가 없으니까 Конечно, мы не можем обо всем тут говорить, 먼저 눈에 띄는 구절들을 조금 생각해 но 보려고 давайте сейчас 합니다. остановимся на этих стихах, которые сразу бросаются в глаза, и поговорим об этом. 자, 우리 지난 주일에도 상고해 В 봤는데 тот раз мы тоже исследовали на то, 자, 3장 5절입니다. 3장 Давайте 5절. откроем 3 главу, 5 стих. В тот раз мы это обсуждали. Давайте еще раз. «Подле них чинили фикойцы, впрочем, знатнейшие из них не наклонили шеи своей поработать для Господа своего». 자, 여기 보면은 Вот здесь смотрите. 드고와의 보통 사람들은 이 재건에 참여했어요. Вот простой народ фикойцы, да, они участвовали в починке этих стен. 근데 그 귀족들은 А вот знатнейшие из них 주의 역사에 담부하지 않았다 не наклонили 그랬잖아요. шеи своей поработать для Господа своего. 왜 담부하지 А 않았을까? почему они не наклонили шеи своей? 자, 귀족들이라고 했으니까 Потому что, наверное, знатнейшие 보통 аристократы, 사람들보다 조금 더 높은 지위에 있고 가진 것이 있었을 거예요. конечно, они отличались от простого народа, все же высшее положение занимали, да, и имели состояние. 근데 성벽 재건에 참여하면 Но если бы они участвовали в починке этих городских стен, 자, 먼저 뭐가 있어야 돼요? прежде всего, что нужно иметь? 물질적인 희생이 있어야 Да, 돼요. материально нужно пожертвовать чем-то, да. 그러니까 내 것을 잃어야만 되는 Я 겁니다. должен что-то потерять свое при этом. 이걸 손해라고 생각하는 Так, они 거예요. подумали, если мы вложим что-то, мы потеряем. 이거를 정말로 자기의 물질을 값어치 있게 쓴다는 생각을 하기보다는 이게 손해라고 생각을 한 겁니다. То есть они не 1차적으로. думали о том, да, что нужно материально, чтобы использовать драгоценным образом. Прежде всего, они думали, что они несут урон, какой-то ущерб. 그리고 성벽을 재건하려면 А чтобы починить эти стены, 벽돌도 날라야 되고 нужно самому носить также 노동이 필요하잖아요. кирпичи, то есть требуется рабочий труд такой, да? 나는 누구예요? А я кто при 나는 этом? 귀족이에요. Я же знатнейший, 귀족이 да? Я аристократ. 더러운
더러운 흙을 손에 묻힐 Как 수 я 없잖아요. могу вот грязного загрязнять свои руки? 이런 여러 가지 생각들이 있었을 거예요. Наверняка они о многом подумали. 이거는 그냥 보통 사람들의 일이지 귀족이 내가 할 일은 아니라고 Это же- 착각했죠. То есть они заблуждались, думали, что это, в этом должны участвовать только простолюдины, а я знатнейший. 이것이 사람의 일이라면 그렇게 해도 괜찮아요. Но если это, конечно, человеческое дело, можно с таким подходом участвовать. 근데 이건 누구의 Но 일이라고요? на самом деле это чье было дело? 하나님의 Это 일이었어요. было Божье дело, Господне. 예루살렘은 하나님의 Потому 도시였고 что Иерусалим это был Божьим 거기에 городом. 하나님의 성전이 И 있었고 там находился храм Божий. 성전에 하나님의 임재가 있었기 И в этом 때문에 храме Божьем было присутствие Бога. 성벽을 재건하는 일은 온전하게 하나님의 일이었던 Поэтому это 겁니다. полностью это было совершенно вот это Божье дело. 사람이 Починка 하나님의 일을 대할 때는 городских стен. Поэтому, когда человек имеет дело с Божьей работой, 자기의 손해와 이익을 생각하면 안 됩니다. нельзя, чтобы он в этом он имел в виду вот какие-то свои материальные выгоды, либо урон какой-то. 그것은 사람들과 관계 속에서 해야 될 То 일이에요. об этом можно думать в человеческих взаимоотношениях каких-то. 그리고 사람들과 관계 속에서도 지나치게 자기 이익을 따지는 사람 크게 환영받지 못합니다. И сильно не приветствуются у нас такие люди, когда в человеческих взаимоотношениях думают только о своей большой выгоде. 자, 그래서 귀족들은 Итак, знатнейшие 담붙지 않았다. не склонили головы 그러니까 своей, шеи своей. 신앙생활을 할 때도 То есть поэтому и мы, когда живем духовной жизнью, 귀족 생활을 하면 안 돼요. нельзя, чтобы мы жили так, как эти знатнейшие. 신앙생활은 주님 앞에서 하는 것이기 때문에 Мы же духовную жизнь проводим перед Богом. 나는 원래 이런 사람이다라고 생각하면 안 되는 И нельзя 겁니다. думать, оправдываться, да, говоря, что я вообще-то такой человек, 원래 어떤 사람인데요. а на самом деле я какой человек? 자기가 어떤 사람인지 정확하게 알고 싶으면 Если хочется действительно узнать, что ты из себя представляешь, 에덴 동산까지 거슬러 올라가야 то 돼요. нужно назад идти до Эдемского сада. 나는 아담의 Да. 후손이다. Я же потомок Адама. 나는 범죄한 인간이다. Я душа согрешающая. 이게 정확한 평가예요. Вот это четкая оценка. 그렇게 하나님 앞에 서야 되기 때문에 Вот таким образом мы должны предстать перед Богом. 귀족과 같은 사람은 하나님이 기뻐하지 않습니다. Конечно, Богу не угодны такие люди, как эти знатнейшие. 교회 안에서 우리가 다 같이 신앙생활을 해도요. Даже если все вместе мы в церкви живем духовной жизнью, 어떤 분은 손가락 하나도 까딱 안 해요. но бывает так, что кто-то даже палец о палец не ударит. 그건 신앙생활 아니에요. Какая это духовная жизнь? 그건 귀족생활이에요. Это 귀족생활. жизнь знатнейших людей. 신앙생활을 그렇게 길들여 버리면은요. А когда человек привыкнет жить вот такой духовной жизнью, 하나님 앞에서 받을 상급과 영광은 없을 거예요. естественно, не получит никакой награды и славы перед Богом. 그리고 거듭난 사람이 끝까지 지속적으로 그렇게 할 수 있다면 Если рожденный свыше человек позволяет себе постоянно вот так жить, 거듭나지 않은 사람일 거예요. то, скорее всего, это нерожденный 그럴 수 свыше. 없습니다. Такого не может быть. 자, 그리고 주의 일에는요. И вообще, что касается Господнего дела, 이처럼 불참자가 있다 그 말이에요. 불참하는 получается, 사람. что вот есть такие неучастники чего-то. 이건 명예스럽지 Да? 않은 거잖아요. Абсолютно то нельзя говорить о каком-то славном деле. 하나님이 기억하시고 성경에 기록해 뒀잖아요. А ведь Бог, смотрите, Он запомнил эти имена и записал еще. 그럼 우리의 잘못된 행실은 기억 안 하실까요? Ну, неужели Бог тогда не будет записывать наши неправильные какие-то неправильные поступки? 자, 구원받은 사람은 생명책에 이름이 남겨진 사람인데 Вот если имена спасенных людей, они оставлены или записаны в книге жизни, 성경은 또 다른 책을 얘기합니다. а Библия еще говорит еще о какой-то другой книге. 기념책이라는 게 Это 기념책. книга памяти, памятная книга. да? 그래서 그리스도인들이 서로 교제한 내용도 기록을 해두고 И 행한 일도 поэтому 기록을 в этой 해두고 памятной книге записано содержание разговоров между верующими в церкви, и также об их делах 실제로 написано. 그런 책이 있다기보다는 И чем говорить, что действительно есть такая книга, 하나님이 우리의 모든 마음의 생각과 말과 행동을 모두 다 기억하신다, 아신다 그 말이에요. просто нужно запомнить, то есть понять, что Бог запоминает и знает о всех наших словах и делах. 그래서 주님의 일에 불참하는 것은요, 참여하지 않는 것은 큰 손해라고 이해하는 게 И 맞습니다. поэтому вот правильно понимать, да, что когда ты не участвуешь в Божьем деле, вот на самом деле тогда ты несешь большой урон. 그 주님의 일에 참여할 때는 А когда будем участвовать в Божьем 기본적으로 деле, 희생이 되는 것들이 있어요. прежде всего, конечно, там следует какая-то жертва от нас,
пожертвовании. 돈으로 가치를 따질 수는 없지만은 Мы не будем все это измерять в виде денег, 시간이 있잖아, но 시간. есть у нас время. 시간을 들이지 않으면 Если не будем жертвовать временем, 참여할 수 없어요. ты не сможешь участвовать в Господнем деле. 마음을 들이지 않으면 А тем 참여할 수 более, 없어요. если ты не вкладываешь сердце свое, это тоже не участие. 그러니까 최소한 시간이라든가 어떤 마음을 반드시 희생을 해야만 поэтому 주의 일에 참여하게 되는 겁니다. Минимум требуется, да, жертва по времени, там, или сердцу надо сердцем жертвовать, и тогда это есть участие в Господнем деле. 우리가 하나님의 말씀을 상고하기 위해서 오늘 이 자리에 모일 때도 И также, когда сегодня мы собирались здесь, в этом месте, чтобы исследовать Слово, 우리는 훈련되어 있기 때문에 мы-то уже натренированы, 문제없이 참여했지요. без всяких проблем пришли на собрание. 근데 시간을 들여서 왔어요. Но все же мы жертвовали временем. Да? 교통비도 И 들었겠지요. наверняка кто-то за транспорт заплатил. 이게 왜 가능해요? А почему это все возможно? 마음을 들였기 때문에 Потому 가능한 что мы 거예요. вкладываем сердце свое, вот поэтому возможно. 형식적인 참여가 아닌 То 거예요. есть это неформальное участие. 그래서 하나님이 이런 것들을 Вот 귀하다고 생각하고 поэтому 값어치 있게 생각하시는 Бог все 거거든요. это будет считать ценным, имеющим какую-то ценность 자, для Него. 어찌됐든 불참하는 사람도 있었다. Но во всяком случае были те, которые не участвовали. 우리가 주님 앞에 섰을 때 이런 불명예를 안으면 안 Поэтому, 됩니다. когда пристанем перед Богом, да, желаю, чтобы не было вот этого бесславного чего-то. 자, 그 다음에 2장 7절에 Во 보면은 2 главе 7 стихе, 2장 7절에 2:7, 끄트머리에 в 보면은 конце написано, 기브온 사람들과 미스바 사람들로 더불어서 중수했다. Так, подождите. 3장 7절입니다. Извините, 3 глава 7 стих. Подле них чинил Мелатия Гаванитянин и Адон из Миронофа. 자, 함께라는 말, 더불어서라는 말을 중요하게 성경에서 눈여겨봐야 Здесь 됩니다. в Библии, да, мы должны особое внимание обращать, когда вот совместно, да, работают. 그리스도인이 다른 그리스도인과 함께 하지 못하는 것은 치명적인 약점이에요. Вы знаете, это просто смертельный недостаток, когда христианин не может, да, сотрудничать или действовать с другим христианином. 왜 이것이 치명적인 약점이라고 제가 얘기 Почему 드리는 걸까요? я характеризую это как смертельный недостаток? 하나님의 공급하심을 막기 때문에 그래요. Потому что это создает преграду для того, чтобы подкрепляться силой Божией. 두세 사람이 내 이름으로 모인 그들 중에 내가 있다고 말씀하셨고 Господь сказал, что где 2 или 3 собираются во имя Мое, я там посреди них. 교회 가운데 주님이 두루 다니시고 행하신다고 돼 있잖아요. Еще сказано, что Господь находится в церкви, да, и Он ходит внутри 그런데 церкви. 교회가 되지 않았을 때에 Но когда ты не причисляешь себя к церкви, 그러니까 다른 형제 자매들과 공동체를 이루지 못했을 때는 когда ты не формируешь с другими братьями и сестрами вот это сообщество церковь, 주님께로부터 기본적인 공급이 차단이 되는 거예요. тогда вот прекращается всякое подкрепление от Господа. Так? 말씀의 공급이 없죠. То есть ты не подкрепляешься словом при этом, 성령의 능력이 и также 나타나지 않지요. сила Духа Святого не проявляется уже. 그러니까 이름만 그리스도인이 되기 십상이에요. И 그렇게 поэтому 되면 очень легко иметь, только номинально называться христианином. 형제가 연합하여 동거함이 어찌 그리 선하고 아름다운고. Как хорошо и приятно жить, братья, вместе. 하나님은 구원받은 사람을 아름답다고 То 얘기하는데 есть для Бога спасенные люди – это прекрасные 특별히 люди. 형제가 особенно 연합하고 동거한다거든요. Когда братья, да, живут вместе, 부부가 함께 살려면은 чтобы супругам жить вместе, 한 마음 한 뜻이어야 돼요. они должны быть в единодушии, да, чтобы одна воля была, у них цель одна 그게 была. 아니면 Если этого нет, 날마다 부부간에 변론이 생기고 싸움이 каждый 생길 수밖에 день 없어요. будут ссориться супруги, да, и ругаться. 그 가정을 통해서 어떤 좋은 일이 나타나겠습니까? Ну, какое доброе дело может совершаться через эту семью 그래서 тогда? 그리스도인은 개인적으로 다른 형제 자매들과 연합하고 동거할 수 있어야 돼요. Поэтому христианин лично, да, должен уметь общаться, да, жить вместе с другими братьями и сестрами. 근본적으로 이것이 가능하게 돼 В 있어요. основе своей это возможно. 하나님의 신이 우리 마음 가운데 성령이 우리 가운데 Потому 들어오시면 что когда Дух Божий, то есть Святой Дух, входит в наше сердце, 일치한 마음을 준다고 에스겔 선지자는 말합니다. 일치한 пророк 마음. Иезекииль сказал, что мы будем иметь одно сердце, совпадающее сердце. 그리고
성령이 하나 되게 하셨어요, И 이미. уже Дух Святой сделал нас быть одним 우리는 целым. 그걸 지키는 일이 우리에게 맡겨진 거죠. Нам только поручено вот сохранить вот это единодушие. 신앙생활을 할 때도 Поэтому, живя духовной жизнью, 항상 함께 하도록 하나님이 Да. 정해두신 Бог 겁니다. уже определил, чтобы мы всегда были вместе. 자, 근데 누구하고 함께 하느냐? Но вопрос только с кем вместе. 이것도 중요해요. Это же очень важно. 디모데후서 2장 2 Тимофея, 2 глава. 디모데후서 2장 2 Тимофею, глава 2, страница 257, 22절입니다. 22 стих. 2 глава, 22 стих. Читаем. «Юношеских похотей убегай, одержись правды, веры, любви, мира со всеми призывающими Господа от чистого сердца». 여기 주를 깨끗한 마음으로 부르는 자들과 함께해요. То есть со всеми призывающими Господа от чистого сердца. 즉 거룩한 삶을 살아가는 경건한 삶을 살아가는 То есть когда 형제 자매들과 함께하라 그 имеется в 말이에요. виду, что вместе мы должны быть с братьями и сестрами, которые живут в святости, 여러분. благочестивой жизнью. 하나님의 자녀들은 Вы знаете, 스스로 거룩해질 수 없다는 거 아십니까? Знаете ли 스스로. вы, что вот дети Божьи сами не могут освящаться, сами? 혼자서 거룩해질 수 Да? 없습니다. Вот человек сам не может освящаться. 함께 하는 가운데 경건한 삶을 사는 거예요. А когда он находится вместе со всеми, да, вот тогда он живет благочестивой жизнью. 하나님의 자녀가 독립적으로 혼자서 신앙생활을 잘한다라고 말한다면 Когда вот, допустим, Дитё Божие, да, говорит, что он один, живет независимо христианской жизнью один, 자기에게 얼마나 많은 부족함과 결핍이 있는가를 모르고 있는 а 거예요. вот тем самым он при этом не будет знать, сколько у него на самом деле много недостатков, слабых сторон. 우리는 서로 다르지만 Мы все разные, да? 함께 하는 가운데 Но находясь все вместе, 서로를 Да. 보완하는 존재, мы 보완. на самом деле друг друга дополняем. 서로 То есть- 어깨를 맞잡고 То есть 주님 앞에 서는 идем 거예요. плечом к плечу и встаем перед Богом. 내 부족함을 다른 형제, 다른 자매가 채우는 거예요. То есть мои недостатки другой брат или сестра, они дополняют, восполняют. 그러니까 교회 가운데서 불필요한 사람은 없어요. Поэтому в церкви нет ненужных людей. 그래서 함께 할 줄 모르면 А когда ты не умеешь быть вместе, 아무리 고상한 얘기를 해도 какие бы благородные слова ты ни говорил там, 사실 하나님 앞에서는 그게 빵점이에요, но на 빵점. самом деле перед Богом, да, тебе ставится двойка. 그래서 구원받으면 Поэтому после получения спасения 함께 기뻐하고 함께 мы 고통받도록 되어 вместе 있습니다. делимся радостью, печалимся вместе, страдаем вместе. 여기 기브온과 미스바 사람들이 함께 했다 그랬죠. Вот как раз и жители Гаваона, да, и Мицвы, вот они 자, вместе всегда были. 이걸 신약적으로 오늘날 식으로 얘기를 한번 해보죠. Вот 현대적으로. давайте переведем это на сегодняшний язык, вот новозаветное время. 기브온 교회와 미스바 교회가 함께 То 했다잖아요. есть, получается, то есть люди из церкви Гаваона и также из церкви Мицвы были вместе. 어느 교회든지 독립적으로 우리 교회 스스로 할 수 있다. То есть, если какая-то церковь скажет, да, мы независимо от церкви, мы сами можем все сделать, 우리는 다르다. или мы вообще отличаемся от вас. 바보 같은 소리 하고 있는 Это же 거예요. 바보 глупо 같은 неразумные 소리. слова, когда так говорят. да? 하나님이 그렇게 정하지 않았어요. Бог же так не определил. 바울이 복음을 전도할 때에 Помните, когда Павел проповедовал? 여러 지역의 교회들이 세워졌어요. Вот это много церквей были поставлены в разных 자, областях, 다른 지방의 районах. 교회들과 아무 관련이 없었습니까? А что не было уже потом никакой связи с другими церквями? 관계가 있었어요. Нет, были, поддерживались 아니, отношения. 내가 너희에게 편지를 다른 교회에서도 읽도록 하라고 얘기하잖아요. То есть Павел говорит, что я посылаю послание, и хочу, чтобы из другой церкви тоже читали мое 그리고 послание. 전도하고 다시 안디옥 교회로 돌아오잖아요. И потом он благовествовал, потом возвращается опять в церковь Антиохии. 그리고 교회를 통해서 처음 교회가 시작되었던 예루살렘이 어려움 겪으니까 여러 교회들이 함께 도왔잖아요. И вот когда Иерусалимская церковь испытывала трудности, все церкви подвязались, чтобы помочь этой церкви. Так ведь? 연결되어 있는 То 거예요. есть все 연결. было взаимосвязано у них. 하나인 겁니다. То есть это была одна церковь 근데 Божья. 어떤 지역 교회가 Ну, какая-то поместная церковь, допустим,
독립적이면서 동시에 연합이 돼 있는 거예요. То есть, получается, они как бы независимы, и в то же время она соединена. 독립만 돼 있으면 А если будет только независимо, отделенный только будет, 그러면은 마땅히 배울 거를 배우지 못하게 돼 있어요. вот чему церковь должна научиться, не сможет научиться. 하나님의 큰 역사를 경험하지도 못하게 돼 И 있어요. тогда и не испытает, да, большое действие Бога. 여기 미스바 사람들과 기브온 사람들이 Вот эти жители Гаваона и Мицвы, 성벽 재건에 함께 참여하고 они же 있잖아요. вместе все участвовали дружно в починке стены. 우리 안에 Вот среди нас, 하계 수양회라든가 뭐 Мы 동계라든가 뭐예요? что будет проводиться летняя конференция, зимняя конференция служителей, это о чем говорит? 교회들이 함께 하는 거예요. 함께. Это означает, что все церкви, да, собираются вместе. 그런 것들을 훈련하고 연습하고 우리가 하나라는 것을 하나님께 감사하고 Тем самым мы 찬양하는 시간이에요. мы учимся, да, как бы получаем тренировку, как быть вместе, и мы очень прославляем Бога при этом. 그래서 교회의 일들이 다 중요하지만 Поэтому, конечно, все дела церковные, они важны, 그 무게가 다 달라요. но все равно вес у каждого дела он отличается. 어떤 게 가장 큰 일이에요? Что же является самым большим делом в церкви? 여러 지역 교회가 함께 모이는 게 가장 큰 일이에요. Когда церкви из разных мест, вот наша миссия, собираются вместе, да, это и есть самое большое дело. 그 다음에 А потом уже 지역 교회의 일이 있는 거예요. есть уже отдельно дела по местной церкви. 그걸 균형 잡히게 질서 있게 그걸 다 같이 하는 거예요. И все нужно сбалансировано, упорядочено, вместе, когда все делаем. 그게 맞습니다. Это будет правильно подход. 그래서 함께 할 줄 모르면 А когда не можем быть вместе, 그러면 성벽 재건이 안 되지요. тогда и стена не будет 주님의 городская, 역사가 안 나타나지요. подчиненное действие Божие не будет 이런 것들이 проявляться. 성경에서 말하는 근본적인 원리에 속하는 И 것들이에요. вот то, что, о чем говорится в Библии, вообще относится к основным каким-то принципам. 하나님이 세운 질서 속에 들어가지 않는 한 하나님의 역사는 경험하지 Пока ты не 못합니다. войдешь в порядок, да, определенный Богом, да, ничего Божьего ты не испытаешь на себе. 자, 3장 10절 В 보시면은 3 главе 10 стихе читаем. Подле них, 느헤미야 성경입니다. 느헤미야 성경 3장 Неемия, 3 10절. глава, 10 стих. «Подле них и против дома своего чинил Иедая, сын Харумафа, а подле него чинил Хатуш, сын Хашавни». 예, 여기 자기 집하고 마주대한 곳을 중수했다 То есть, обратите 그랬잖아요. внимание, и против дома своего чинили такие-то люди. 자기 집에서 가장 가까운 성벽이니까 И поскольку, получается, от дома его самая близкая стена, 자주 눈에 да, 띄는 곳이에요. часто бросается в глаза это, 주 안에서는요. и поэтому, Господи, 누구든지 먼저 본 사람이 행동하는 겁니다. любой человек, который сначала первый увидел, вот он и что-то делает. 각자의 맡겨진 일이 있다고 해서 И от того, что у меня есть свое порученное мне дело, 여기 쓰레기 하나 떨어져 вот я 있는데 вижу там мусор брошенный, 가만히 있어. 청소 당번 누구지? там, кто сегодня дежурит, кто 청소 убирается. 당번 부를까요? Будем позвать дежурного по уборке, 마치 청소 당번은 꼭 모든 일을 청소는 다 해야 되는 как 것처럼 будто вот дежурные по уборке, они даже только заниматься уборкой, они должны этим делом заниматься. 아니죠. Нет ведь. 먼저 본 사람이 Если ты увидел первый, 이것이 별로 보기 좋은 게 아니면은 자기가 치우면 ты 되잖아요. понимаешь, что это некомфортно, да, вот здесь мусор валяется, берешь и подбираешь. 이것이 신앙의 법칙인 거예요. Это же принцип нашей 그 뭐 일 духовной 좀 жизни. 맡겼다고 해서 막 무조건 그 사람한테 다 하라는 식으로 미뤄둬서도 안 되는 Или 겁니다. от того, что ему поручено такое служение, давайте не будем перекладывать только на него. Ты должен это делать. Я не 내 буду. 눈에 띄는 것은요. То, что бросается мне в глаза, 내가 먼저 기도하고 это я сначала помолюсь, 내가 먼저 행동하는 и 거예요. я сначала действую. 누군가 합당치 않은 것이 내 눈에 먼저 띄면 Если что-то недостойно бросается мне сначала в глаза, 목사님 하고 말하지 да, не 말고요. надо бежать к пастору и сказать: пастор, 기도하고 и рассказывать. Я сначала 그 помолюсь. 사람하고 대면해서 Да. 겸손하고 온유하게 교제하면 И в 되잖아요. кротости и смирении сначала поговорю с этим человеком, пообщаюсь. 그것이 성경이 우리가 교회 가운데서 함께 살아가는 방식이에요. Вот это и есть принцип, по которому мы вместе живем в церкви. 형제가 잘못한 일이 드러나면 그 사람하고 직접 Если я 얘기하시라고요. вижу, что брат плохо поступает, я вижу это, я лучше сначала с ним поговорю один на один.
겸손하고 온유하게 но 하세요. только в кротости и смирении. 겸손하고 온유하게 할 자신 없으면 Если я не уверен, что я поговорю скромно с ним, 계속해서 기도하세요. тогда буду продолжительно, долгое время молиться за него. 겸손하고 온유하게 말할 수 있을 Да, 때까지 пока 말하지 не 말라 그 말이에요. буду готов говорить в кротости и смирении, а до этого я молчу. 그래서 기도 중입니다. И сказать, я молюсь пока. 이해되셨죠? Понимаете, да? 어떤 일이든지요. Это касается любого дела. 그래서 기도해줘야 되는 거예요. Поэтому молитесь за этого 아이, человека. 목사님 오늘 설교가 엉망이네. Ой, пастор, у вас сегодня проповедь была просто отвратительная. 바로 그냥 오늘 목사님이 Да. 설교를 뭘 Да. И 틀렸고 뭘 говорит, пастор, ваши проповеди 잘못했고 сегодня 이런 вы 태도로 что-то 했고 не то сказали, нам это не понравилось, вообще ваше отношение. 얼마나 즐거워요. Насколько это приятно слушать. 제일 교회에서 재밌는 일 중에 하나가 목사 Вы знаете, вот 흉보기가 참 재밌는 일이거든요. мне кажется, наверное, интересно кому-то, да, подходить к пастору и критиковать его. 그죠? Это так? 기도. Нужно молиться сначала. 기도하세요. Пожалуйста, молитесь 그 сначала. 설교자를 위해서 기도해 본 적이 Вы 있냐고요? молились вообще хоть раз за проповедующего слова, прежде чем... 오래 기도해 봤습니까? 오래 참고? И насколько долго вы молитесь? Было ли у вас долго терпение, когда вы 기도는 한 молились? 번도 안 А 하면서 когда человек ни разу не помолился, 뒤돌아서서 판단은 Да. 아주 엄청나게 재빠르게 а 해요. за спиной тут же начинает критиковать, осуждать. 교회는 그렇게 세워지는 거 И 아닙니다. церковь так она не строится. 우리는 서로를 위해서도 Мы даже ради друг за 기도해야 될 друга 것들이 많은 거예요. должны молиться. И очень много тем для 우리는 молитвы. 연약하고 Да? 부족하기 때문에 Мы все 그래요. слабые, немощные, у нас недостатки. 하나님이 우리에게 입을 주신 것은 Зачем Бог дал нам уста? 먼저 Чтобы прежде всего 하나님께 모든 것을 토하라는 거예요. обо всем изливали перед Богом. 먼저 говорили. 하나님께예요. То есть сначала Богу нужно все 그 다음에 рассказать. 사람들을 향해서 입을 А 벌리세요. потом уже открывайте свои уста по отношению к людям. 교회 안에서는요. Церкви, 하나님을 향해서 입을 벌린 적이 없는데 когда ни разу ты не открывал уста к Богу, 사람들을 향해서 입을 벌린다는 것은 а то, что позволяешь себе открывать уста по отношению к человеку, 10중 8구는 범죄하게 될 겁니다. то, скорее всего, все это закончится согрешением, беззаконием. 자, 그래서 자기 집을 대하는 곳을 했다. Поэтому они как раз против дома своего чинили. 그 다음에 항상 주님의 일에는 И вообще, что касается Господнего дела, всегда, 회방하고 반대하는 일이 뒤따라와요. когда за этим бывает вот это издевательство, насмешки, критика. 여기 4장 1절에 보면은 Вот смотрите, в 4 главе 1 стихе. 이때도 산발랏, 도비아, 겟셈과 같은 사람들이 대적의 우두머리였어요. Он как раз главари, да, вот эти вот противодействия вот этим тем, кто строил, чинил эту стену, были Санавалат, Товия. 그들은 조롱했습니다. Вот они вот как раз издевались, 비웃었습니다. насмехались. 그리고 점점 일이 커져갑니다. И постепенно это дело разрасталось. 적극적으로 Уже 대적합니다. активно пошли 그리고 противодействовать. 마침내 제일 효과적인 것은 И в конце концов, самое эффективным и действенным было, 지도자인 느헤미야를 암살하는 거예요. вот когда они хотели убить этого их лидера Неемию. 그래서 산발랏이랑 느헤미야 죽이려고 계획 Вот 세우잖아요. и Санавалат и Товия, они как раз заговор, да, устраивают, чтобы убить Неемию. 사단이 교회를 공격할 Вот 때에 когда сатана атакует церковь, 그럴 때 тогда 특별히 누구를 особенно 공격하겠습니까? на кого нападают они? Сатана нападает 말씀 전하는 на 사람이에요. проповедующего слова. 왜? Почему? 그 사람 무너뜨리면 Если этого человека они сделают так, что он падет, 교회 전체가 тогда 영향받거든요. это окажет влияние на всю церковь. 그러니까 설교자를 위해서 더 많이 꾸준히 기도해야 되는 게 맞는 Поэтому это будет 겁니다. правильно, да, что мы должны еще больше подвязаться молитве за проповедующих слова. 혼자 똑똑해서 강단에 서지 않습니다. То есть мы не стоим здесь за кафедрой от того, что я один такой умный. 여러분 모스크바뿐만 아니라 다른 여러 교회 있잖아요. Вот у нас не только Московская церковь, есть другие церкви. 설교자가 И когда проповедующие, 여러분의 기도로 강단에 서게 하세요. 여러분의 сделайте 기도로. так, чтобы благодаря вашим молитвам, да, вот этот проповедующий твердо стоял за кафедрой. 그러면 교회가 매우 И 건강해질 будет, 거예요. эта церковь будет очень здравой. 그리고 주님의 역사도 끊임없이 경험하게 될 И 거예요. действительно, люди будут без конца испытывать действие Бога. 자, 그런데 이럴 때에 И в 자, такие моменты, 사단의 공격을 받을 때에 когда сатана нападает, 혹은 핍박받고 대적을 받을 때에 либо когда идет гонение, да, когда тебе противодействуют,
해야 될 첫 번째 일이 뭐예요? Первое, что нужно делать? 기도입니다. Молиться, конечно. 여기 4절 보시면은 4장 4절 보시면은 4 главе 4 стихе. 자, 우리 하나님이여 들으시옵소서. «Услыши, Боже наш». 우리 하나님이여 들으시옵소서라고 입을 벌려서 하나님께 То есть 토하잖아요. открывается уста, да, «Услыши, Боже наш», и все проговаривается Богу. 그러니까 기도 없는 신앙 생활이라는 거는 있을 수가 없어요. Вообще-то невозможно, чтобы духовная жизнь была без молитвы, да? 가장 강력한 사람이 기도하는 Самый 사람입니다. сильный человек перед Богом тот, кто молится. 그는 하나님의 능력을 하늘에서 땅으로 끌어내리기 때문에 그래요. Он привлекает вот силу Божию, да, с неба на землю. 교회도 기도하는 사람이 많을수록 든든해지는 И 겁니다. церковь будет проще, чем больше будет людей молящихся. 자, 우리 하나님이여 들으시옵소서 그랬잖아요. «Услыши, Боже наш» написано. 그리고 끝났습니까? И что, на этом все? 아, 기도했다. Все, я помолился. 그래요? Так было? 아니요, 틀렸어요. Нет, конечно, это неправильно будет. 입으로 기도만 하면 뭐 할 거예요? Что толку, если устами только помолиться? 기도를 했으면 Раз уж помолился, 내 편에서 할 수 있는 Да. 일을 다 해야 되는 что я 거예요. могу сделать со своей стороны, и все делаю. 그리고 나머지 하나님의 도움을 구하는 거예요. А потом уже 내가 할 수 없는 일에 대해서는. то, что я не могу что-то делать, прошу 자, 보세요. помощи у Бога. 하나님 들으시옵소서 그랬어요. Смотрите, было сказано, услыши, Господи. 자, 그 다음에 9절에 보세요. Боже. 9절에. Теперь 9 стих. И мы молились Богу нашему, и ставили против них стражу. 기도를 하고 Так, помолился, 자신들이 할 수 있는 일을 했잖아요. помолились, а потом сделали то, что они могли уже сделать 하나님께 сами. 기도하고 То есть помолились Богу 그 사람들 때문에 파수꾼을 세워서 주야로 방비했다. и ставили против них стражу днем и ночью для спасения от них. 하나님 우리를 보호해 주세요 해놓고 왜 자기들이 해요? А почему вот они попросили помощи у Бога, да, а потом уже сами что-то делают? 여기 기도에 대한 올바른 이해가 필요합니다. Вот здесь нужно нам правильное понимание насчет молитвы. 기도하고 Вот, то есть помолились, 내 편에서 할 수 있는 최선의 일을 다 할 и 때에 когда я со своей стороны делаю все, что я могу сделать, 하늘에서 하나님의 도우심이 내려오는 вот 거예요. тогда с небес Божья помощь придет ко мне. 그래서 여기 파수꾼을 세웠잖아요. 계획을 세운 거예요. 그래서- 계획 세워서 파수꾼 딱 두는 겁니다. Они уже запланировали и поставили стражу. 하나님이 사람을 통해서 То есть Бог 일하신다는 걸 알기 때문에 그러는 거예요. Потому что они знали, что Бог работает уже через людей. 주야로 То есть и 방비했습니다. день, и ночь это было как бы вот это вот спасение от них. 신약 시대를 산 그리스도인들이 Поэтому христиане новозаветного времени, 억울한 일을 당할 때에 когда несправедливо их обидели, 자기 손으로 갚는 거 아니에요. не надо своими руками, да, мстить кому-то. 원수 갚는 것이 То есть 내게 있다. 하나님께 отмщение 있으니까 врагу у меня. Бог говорит, что я отомщу им. 원수 갚는 것은 하나님께 맡기세요. Поэтому давайте поручим, да, не будем сами мстить врагам. 내가 Пусть Бог. 직접 원수 갚는 일 안 합니다. То 그리스도인들. есть христиане сами не мстят врагам своим. 자, 그래서 기도하고 자기 편에서 할 수 있는 일을 했다는 Поэтому и 거예요. молились, и делали все возможное от себя. 그런데 성벽 재건에서 중요한 문제가 하나 있는데 Но тут была очень важная проблема, связанная с починкой стен. 여기 사람들이요 Вот люди 성벽을 재건을 하는데 участвовали в починке стены. 4장 6절 한번 읽어보죠. Давайте 4 главу 6 стих прочитаем. «Мы, однако же, строили стену, и сложена была вся стена до половины ее, и у народа доставало усердие работать». 자, 백성들이 마음을 들여서 역사했다. То есть, получается, весь народ, он вложил свое сердце. 그냥 역사했다 그래도 충분할 텐데 왜 굳이 마음을 들여서라는 표현을 했을까요? А вот почему можно было просто сказать, да, и народ работал, а тут написано, доставало усердие работать. 주님과 관련된 일은 Вот что связано с Божьей работой, 마음이 들어가지 않으면 если не будем вкладывать свое усердие, сердце, 그건 외식이고 형식주의예요. это будет просто формальностью и лицемерием. 우리가 구원을 받을 Понимаете? 때 Вот когда мы получили спасение, 하나님이 우리에게 주신 것이 자원하는 심령입니다. что Бог при этом нам дал? Добровольное, доброхотное сердце, так? 그걸 알 수 있는 게 시편 50편이잖아요. Об этом мы можем узнать по Псалму 50. 다윗이 범죄했습니다. Вот Давид
согрешил. А 범죄하면은요. когда человек согрешает, 회개치 아니하면 при этом не кается, 자원하는 심령이 да, 사라져요. вот исчезает это добровольное, доброхотное сердце. 왜? 계속해서 양심의 가책을 받기 때문에 Почему? Потому что он всегда был под давлением вот этого угрызения совести. 다른 일을 Да? 하고자 하는 Из-за 마음이 этого 안 생겨요. у него не появляется желание что-то делать другое. 그래서 자원하는 심령이 있느냐? Поэтому есть у тебя это доброхотное сердце, 이것이 건강한 신앙을 가졌다는 증거가 да, 되는 это 거예요. является показателем, что у тебя здравая вера. 자원하는 심령으로 주의 일에 참여하는 겁니다. Поэтому они участвовали как раз доброхотным сердцем. 그래야 형식주의를 벗어날 И 수가 тогда ты 있어요. можешь избежать всякого формализма. 우리가 연보를 할 때도 Это то 마찬가지예요. же самое, когда приносим 교회 приношение. 오면은 저기 연보교회다가 пожертвования. 돈 넣는 것이 연보라고 착각하지 마세요. Давайте не будем думать, что приношение – это когда я захожу сюда в зал, кладу какой-то конверт с деньгами, вот тот ящичек. 틀렸습니다. Неправильно это так думать. 누가 연보하느냐? Кто приносит приношение? 하나님이 어떤 연보를 기뻐하시느냐? Какие приношения угодны Богу? 자기를 주님께 먼저 드린 사람이요. Это тот человек, который всего представляет себя Богу, отдает 그 사람의 Богу. 연보를 Вот 기뻐하십니다. Богу тогда угодно приношение вот этого человека. 똑같이 연보를 해도 Даже одинаково приношение принесли, 주님께 칭찬받는 사람이 있고 그렇지 못한 사람이 но есть 있어요. человек, которого Бог будет хвалить, и есть тот, который недостоин будет это похвалить. 고린도후서 8장 2 Коринфянам, глава 8. 2 고린도후서 8장 4절 Коринфянам. 5절입니다. 8 глава, 4-5 стихи, страница 224. Глава 8, стихи 4 и 5. Читаем вместе. Они весьма убедительно просили нас принять дар и участие их в служении святым. И не только то, чего мы надеялись, но они отдали самих себя, во-первых, Господу, и потом и нам по воле Божией. 여기 연보에 대한 얘기인데 На самом деле речь идет о приношении. Речь 어려운 идет. 어려움에 처한 형제 자매를 돕는 То есть, когда 일이었어요. помогали нуждающимся братьям и сестрам. 근데 자, 먼저 자신을 죽게 드렸다 그랬죠. Но сказали, что вначале они отдали самих себя Господу. 그러니까 주님께 헌신된 То 사람이잖아요. есть это были посвященные Богу люди, 이건 Господу. 강요된 것이 Да. 아니고 자원하는 심령으로 된 Это 거예요. достигается не принудительно, да, а вот именно когда у человека есть доброхотное сердце. 그리고 И 또 하나님의 뜻을 조차 우리에게 주었다 이렇게 돼 потом и 있잖아요. нам дано по воле Божией. 단순하게 돈을 넣는 행위가 아닌 То есть 거예요. это не тот поступок, когда просто приносят деньги и отдают. 자원하는 Да. 심령으로 Во-первых, доброхотное сердце должно 자신을 быть. 죽게 드리는 것이 Да? И 먼저입니다. отдать самих себя Господу прежде всего. 그 다음에 이제 Затем 4장 12절에 보면요. возвращаемся к 느헤미야 성경 Неемии, 4장 12절에 4 보면 главе, 12 стих. 4장 Давайте 12절에 보면은 идем. Идем. 12절. 12 стих читаем вместе. «Когда приходили иудеи, жившие подле них, и говорили нам раз 10 со всех мест, что они нападут на нас». 유다 사람들이에요. 유다 Вот, обратите 사람들. внимание, это иудеи так 유다 делали. 사람들이 대적과 한편이 돼가지고 끊임없이 낙담하고 절망하게 하는 То 거예요. есть они встали на сторону врагов, да и без конца ввергали народ, вот, который учинили эти стены, чтобы они пали в уныние, в отчаянии. 성벽 재건을 끝까지 이루지를 못할 것이라고 계속 얘기하는 Они без 겁니다. конца говорили такие негативные слова, что вы до конца не сможете эту стену возвести. 근데 유다 사람들이 각처에서 나와가지고 와서 Но обратите внимание, что иудеи приходили с разных мест, со всех мест приходили. 그러니까 나쁜 일 하는 것도 어려워요. Поэтому и плохие дела совершать тоже не так просто. 다른 데 사는데 То есть они живут в разных все местах. 성벽 재건하는 에루살렘까지 А нужно 와가지고 было еще добраться до Иерусалима, где шла починка стен. 그 뭐 벽돌을 같이 날려주는 게 И 아니고 вместо того, чтобы вместе таскать 뭐 кирпичи, 고생한다고 위로하는 것도 и не 아니고 утешали, что вот вам достается. 냉수 한 그릇 가져오는 것도 Да. И 아니에요. не приносили даже чашку холодной воды. 우리에게 Они говорили только. 여기 뭐라고 했어요? Что тут написано? Приходили и говорили раз 10, 우리에게 와야 된다는 거죠. что они нападут на нас. 근데 몇 번 했어, 몇 번? Еще сколько раз они говорили это? 10번이나 Раз 그랬어요. 10 говорили. 왜 А 그랬을까? почему они так поступали? 왜 유다 사람들은 10번이나 이렇게 낙담케 하냐 그 И 말이에요. эти иудеи ввергали вот строители, даже они пали в уныние.
이유는 딱 Была 한 одна 가지예요. причина, конечно. 그들이 사는 곳이 문제였습니다. Проблема была вот в этих местах, где они жили. 그들은 12절에 보면 대적의 근처에 살았다 그랬거든요. Они жили как раз возле вот этих мест, где жили вот эти противники. 자, 그러니까 в этих 신앙생활에 영향을 미치는 И 게 это, 있는데 естественно, оказало влияние на их духовную жизнь. 내가 무엇을 가까이 하느냐, Вот с чем я буду приближаться, да, к чему буду приближаться, 내가 누구를 가까이 하느냐, то или с кем я буду дружить сильно. 뭐 가까이 하는 사람, Вот, значит, окружающие близкие меня люди, 가까이 하는 책, либо книги, которые я очень люблю, 가까이 듣는 말씀, либо слово, которое я приближаю к себе и слушаю. 내가 가까이 보는 것, Вот то, что я близко вижу, 내가 가까이서 듣는 것, либо слышу рядом постоянно. 내가 그리스도인이기 때문에 안전한 게 아니에요. И от того, что я христианин, это не значит, что я в безопасности 내 всегда. 가까이에 있는 것들이 내게 세상을 전달할 수도 있어요. Вот то, что окружает меня близко, вот это оно может донести до меня то, что есть в этом мире. 그래서 가까이 하는 사람에게 영향을 받아요. Естественно, вот эти окружающие близкие меня люди, да, они оказывают влияние на меня. 깨끗한 마음으로 주를 부르는 자들과 함께라고 디모데후서 2장에 그랬잖아요. У Тимофея, да, в 2 главе написано, что нужно находиться с призывающими вместе, да, с чистым сердцем. Вот с ними надо быть. 우리가 서로 사랑해야 되는 거 맞아요, 모두가. Это верно, что мы все должны любить друг друга, 그러나 그 중에서도 но и даже среди них 깨끗한 마음으로 주를 부르는 자들과 함께 서기를 원해야 됩니다. все же мы должны хотеть, да, близко стоять с теми, которые призывают имя Господа и живут с чистой душой. 좋은 친구를 사귀라 그 말이에요. 좋은 То есть, 친구. если общаемся с хорошими друзьями. 세상에서도 그렇지만은 Если в миру такой принцип 신앙의 работает, 법칙도 также 마찬가지예요. об этом говорит наш христианский принцип веры. 좋은 친구를 사귈 때에 Когда будем дружить с хорошими друзьями, 시너지 효과가 나타나요. то есть это вот это эффект синергии будет, когда совместно что-то делаем, понимаете? 그런데 주 안에서도 Но и в Господе Иисусе, 나쁜 친구를 사귀면 если будем дружить с плохими 자기 друзьями, 신앙도 하향 То есть- 밑으로 내려가요. то есть и наша вера, она просто падет сверху вниз. 항상 비판하는 사람 옆에 있으면 А если будем находиться с человеком, который постоянно критикует только, 자기 입에도 비판하는 말이 и 올라와요. тогда незаметно себя из твоих уст эти слова критики 아니, пойдут. 계속 비판을 하는데 Вот смотрите, без конца там критикует, 그 얘기 듣고 ты слышишь эти 나는 слова. 아무 말도 않고 Да? 있을 수는 없잖아요. Я же не могу безмолвно не реагировать, 나도 ничего не делать. 한마디라도 비판에 Да? 참여하게 되는 거예요. Поэтому 결국은 автоматически тоже будешь участвовать, что-то критическое скажешь. 그리스도인들이 함께 했을 때에 Когда христиане вместе находятся, 그 이야기의 주제가 합당치 않으면 어떻게 해야 돼요? если вот эта тема разговора недостойна, не соответствует моей вере, что я должен делать? 화제를 바꾸세요. То есть должен поменять тему разговора. 뭐 어느 형제가 이렇게 Вот 저렇게 такой-то 하는데요. брат такой бы так ведет себя. 그런데 Но вы знаете, я скажу, 오늘 내가 성경을 읽었는데 я сегодня читала Библию. 완전히 То 대화 есть, 주제 получается, 바뀌어버렸죠? тоже меняем тему разговора таким образом. 바꾸세요. 방향을 Меняйте, 틀라고요. направление меняйте смело. 그것이 함께 섞이지 않는 Вот 방법입니다. таким образом вы не будете смешиваться с теми людьми. 그런데 하고 얘기를 했는데도 Но если сказали, да, что «но», вот вы сказали, 앞에서 계속 또 그 얘기예요. а там без конца опять поднимают эту тему, 그럼 어떻게 해요? тогда что нужно 그 делать? 자리에 계속 같이 있는 거는 공범이에요. 동참자예요. То есть получается, если вы вместе все так же будете находиться в этом месте, тогда вы соучастники. 내가 понимаете? 아무 말 않고 있었어도 Даже если я молча сидел там, 그 사람은 но... 내가 들어주는 사람이라고 생각해요. А вот та сторона будет меня считать, что я выслушивал его, 공범입니다. значит, это соучастие. 그래서 어떻게 해야 돼요? Тогда что нужно делать? 계속하면 Если также продолжает та сторона говорить нехорошие слова, там критика. 형제 그러지 마세요. 이렇게 하면은 да. 다툼 생길 수도 있어요. Если я скажу, брат, хватит это говорить, тогда все это может вылиться в ссору, так? 그래서요. Поэтому 그냥 그 자리에서 просто 일어나세요. нужно молча встать и уйти оттуда. 그 자리를 С- 일어나요. Покинуть это место и все. 잠깐만 화장실 좀 다녀올게. Сказать, ой, извини, мне нужно в туалет сходить. 뭐, 잠깐만 나 중요한 전화 한 Ой, 통화. извините, мне сейчас нужно позвонить, очень срочный звонок. 좀 지혜롭게 그 То 자리를 есть 피하라고요. мудро оставляйте это место, избегайте этого места. 그러면은요, 자꾸 그러면은 А когда без конца вот этот человек будет говорить, 적어도 그러는 내 앞에서 계속 하지는 못해요.
Но уже, если вот так будете поступать, уже, по крайней мере, в следующий раз он уже перестанет это 그래서 делать. 내가 누구를 가까이 하느냐가 Поэтому очень 중요합니다. важно, с кем я сближаюсь. 최근에 결혼을 통해서 이제 작년 하반기 때 우리 Вот последние, 새로운 그리스도인 가정들이 많이 вот 생겼어요. христианские семьи многие возникли, да, вот в последнее время, вот, особенно в конце прошлого года. 아직은 육신적으로 서로 많이 사랑할 때지만 Вот сейчас, наверное, такое время, как в самом разгаре, любовь, морковь у них, извините. 그러나 Но 서로가 서로에게 영향을 미친다는 걸 알아야 됩니다. нужно знать, что они оба, да, друг на друга оказывают влияние. 아내가 남편에게 어떤 영향을 미치는지 나는 아내로서 Вот, допустим, я как жена, да, какое влияние могу оказать на мужа? 신앙적으로 말입니다. Я имею в виду в 신앙적으로. духовном плане. 신앙적으로 그러니까 일상생활은 아닌 걸로 착각하지 Но 마세요. то, что я говорю, что в духовном плане, это не включается обычная жизнь, нет, не надо путать. 우리 신앙생활은 일상생활이에요. Потому что наша духовная есть, это есть обыденно наша обычная жизнь, да, 내가 регулярно. 함께 식사하고 Когда я вместе разделяю завтрак, 함께 обед, 아이를 вместе 키우거나 кушаем. 함께 동거에 가는 것 자체가 신앙생활이에요. Когда вместе потом воспитывать детей, то есть вместе живу, это и есть наше отражение 뭐 духовной 마치 жизни. 둘이 같이 기도하고 성경 읽은 것만 신앙생활이라고 착각하지 То 마세요. есть не будем путать, что когда вместе читаем Библию, вместе молимся, это и есть только духовная жизнь. 모든 겁니다. То есть 모든 это 거. вся сфера нашей жизни. 그래서 아내로서 나는 남편에게 어떤 영향을 미치고 있느냐. Хорошо, если я жена, какое влияние я оказываю на мужа? 내 아내는 남편인 나에게 신앙의 자유를 주는가? Вот моя жена или мой муж дает мне свободу в вере. Я могу ли свободно веровать? 아니면은 Или 뒤에서 딱 끌어당기는 건 Или без 끌어당기고 конца 있는가? оттягивает меня назад, позади. 끊임없이 작용과 반작용. 끊임없이 땡기고 자기는 앞으로 가려고 하고 아내는 뒤에서 잡아 ты вперед 땡기고. хочешь, да, а там жена или муж сзади тебя оттягивает назад. Если вот, 아내의 허락이 없이는 신앙생활 불가능합니까, 여러분? вот, допустим, вот, братья, да, если жена вам не разрешит, вы не сможете жить духовной жизнью. 남편의 허락이 없으면 신앙생활 못 합니까? То же самое, если муж не разрешит вам, сестре, да, вы не будете жить духовной жизнью. 그리스도인 가정이 그런 형편이 돼 있다면 Если вот такая ситуация сложилась в христианской семье, 그 얽힌 줄을 끊으세요. тогда все, наверное, надо уже разорвать какую-то связь, да? 그 얽힌 줄 Вот эту 끊으라고요. веревку, которая связывает, придется разорвать. 신앙에 관한 한 Вот что касается веры, 사람의 관계 속에서는 человеческие взаимоотношения, 우리는 항상 앞으로 가고 위로 가야 되는 게 мы должны 맞아요. помнить, что мы всегда должны идти вперед и только вверх. 불행하지만 К несчастью, 뒤에서 잡아당기는 힘도 있잖아요. есть такая сила, которая оттягивает тебя назад. 아담이 선악과를 따먹었던 원인 중에 Вот 하나가 одной из причин, почему Адам съел запретный плод, 하와잖아요. вот из-за Евы. 그 하와가 뒤로 잡아당긴 Получается, 거예요. Ева оттянула его назад, потянула. 그래서 미리 생각하세요. 미리. Поэтому заранее нужно все продумать. 내가 아내로서 Если я как жена, 남편에게 да, 어떻게 하고 있는가? как я отношусь к своему мужу, 내가 남편으로서 либо я как муж, 아내에게 어떻게 하고 있는가? какая моя позиция по отношению к жене, 자녀로서 부모에게 어떻게 하고 либо 있는가? как вот я как дитё, как отношусь к родителям, 부모로서 자녀에게 어떻게 하고 либо 있는가? родители, как относятся к детям. 여러분 그리스도인들은요. Вы знаете, христиане, 부모가 얘기를 하면 если родители говорят что-то, 내 생각과 안 맞아요. это не нравится, не Ты ответ даёшь? совпадает с моим мнением, тогда что я делаю? Я не согласен. Вот так сказать? Это мое дело. Вот так сказать? 그래요? Так вы делаете? 그렇게 삽니까 그리스도인이? Христиане так живут вообще? 부모가 말을 하면 Если родители что-то 그 говорят, 말이 맞든 틀리든 нравится мне, не нравится, правильно или неправильно, 하나님의 말씀으로 받들어야 되는 я 거예요. должен воспринимать как слова от 그런 Бога. 태도가 아니면 Если нет такого отношения у меня, 주님의 은혜가 내 가정에 오리라고 생각지도 마세요. тогда же даже не буду думать о том, что Божья благодать придет в нашу семью. 그런 행동들이 어디서 배운 거예요 도대체? Интересно, где детки учатся вот таким поступкам, делам? 부모 알기를 우습게 하는 사람은요. Вы знаете, когда вот родители не воспринимают как родители, смеются над ними, 하나님을 우습게 하는 사람이에요. это тем самым они как бы хотят насмехаться над Богом. 왜 부모를 공경하라고 하겠어요? Почему же есть такая заповедь? Почитайте родителей. 보이는 부모를 공경하지 못하는 사람이
보이는 하나님을 공경한다는 건 말이 안 돼요. Потому что если человек не может почитать видимых родителей, как же он может почитать невидимого Бога? 그리스도인으로서 누구든지 Любой человек, будучи христианином, 부모하고 관계를 생각하세요. он должен всегда думать о своих взаимоотношениях с родителями. 항상 생각하세요. Всегда нужно помнить об этом. 사실은 Ведь фактически, 일반적으로 생활을 하다가 보면 그리스도인 가정도 если вот живут, христианская семья живет обыденной жизнью, 아내가 когда жена, 내 부모와 어떤 관계냐에 따라서 많은 것이 달라져 버려요. все будет зависеть от того, как жена будет относиться к моим родителям. 왜냐하면 Вот почему это? 남편들이 보통 아내의 말을 많이 따라가기 때문에 그러거든요. Потому что вот мужьям свойственно, да, всегда следовать за женой, вот то, что она 그러니까 скажет. 한 가정의 며느리로 들어간 사람은요. И если, допустим, ты как сноха, да, и невестка вошла в одну семью, 남편의 부모를 어떻게 대할 вот 것인가, как ты будешь 어떻게 대하고 있는가 относиться к родителям своего мужа? 돌아보세요. Вот нужно подумать. 거기서 틀리면 Если тут будет какой-то сбой, 내가 교회 안에서 무슨 신앙생활 한다고 하는데 그거 다 да, 외식입니다. и то, что я буду говорить, что я живу церковной жизнью, духовной жизнью, это все будет 내 лицемерием. 신앙은요. Ведь моя вера, 사람들과의 관계 속에서 분명하게 드러나는 она 거예요. явно, да, проявляется в человеческих взаимоотношениях. 부모가 훌륭해서 존경하라고 하는 거 아니에요. Тут написано, что почитать, мы должны почитать родителей не от того, что они такие замечательные. 부모니까 존경하는 거. Просто 부모니까. почитаем, что они родители наши. 훌륭해서 존경받아야 된다면 존경받을 만한 부모 없어요. Если нужно почитать от того, что у них замечательные какие-то качества, то где мы найдем таких родителей? 부모이기 때문에 존경하라고 Мы 얘기하는 почитаем, 겁니다. потому что они есть родители. 그 부모 아래 살도록 주님이 정하셨기 때문에 Потому 그런 что 거예요. Бог вот определил так, что мы жили вот с такими родителями. 그래서 Вот их. 그리스도인들이 사람들과의 관계 속에서 Поэтому, что 가정 안에서 касается 사회 안에서 человеческих взаимоотношений в семье, в обществе, христиане, 어떻게 하느냐, 누구를 가까이 하느냐 как должны 중요해요. поступать, с кем должны сближаться, это очень важно. 자, 그 다음에 Затем, 성벽 재건했던 사람들은요. вот люди, которые участвовали в починке стены, 사람을 두려워해서는 안 됐습니다. вот они не должны были бояться людей. 우리가 정작 두려워해야 될 분은 하나님이에요. Потому что мы кого должны бояться? Только Бога. 4장 14절 보시면 4:14. Читаем. «Я смотрел и стал, и сказал знатнейшим и начальствующим и прочему народу, не бойтесь их, помните Господа великого и страшного, и сражайтесь за братьев своих, за сыновей своих, и за дочерей своих, за жен своих, и за домы свои». 사람을 두려워하지 말고 도리어 크시고 지극히 크고 두려운 하나님을 기억하라 Не бойтесь 그랬잖아요. их, то есть людей, а помните, наоборот, Господа великого и страшного. 사람을 두려워하면 올무에 걸린다고 말씀하셨습니다. И сказано, что если человек будет бояться людей, он попадает в какую-то ловушку, в 근데 капкан 여호와를 попадет. 의지하는 자는 안전하리라. Но полагающиеся на Господа, они безопасны. 사람들이 내게 어찌하리요? 이런 심정이어야 돼요. Вот, то есть вот такое сердце. А что люди могут мне сделать? 잠언 29장 Давайте откроем 25절입니다. Притчи 29-25. Притчи 잠언 20, 29장 25절. 29-25 притчи. Страница 664. Читаем 25 стих. «Боязнь перед людьми ставит сеть, а надеющийся на Господа будет безопасен». 말씀드린 대로죠. Как я говорил сейчас, 사람을 두려워하면 올무에 걸리게 если 된다. кто боится людей, он попадет в сеть. 근데 하나님을 의지하면 안전하게 돼 А 있습니다. надеющийся на Господа будет безопасен. 그래서 사람 두려워할 필요 없어요. Поэтому нечего бояться людей нам. 자, 그런 태도로 Вот такое. 성벽 재건에 임했고 Вот с таким отношением люди подчинялись 자, стенам. 느헤미야 성경 4장 Неемия, возвращаемся, глава 4, 17절 18절입니다. 17-18 стихи. «Строившие стену и носившие тяжести, которые налагали на них, одной рукой производили работу, а другой держали копье. Каждый из строивших припоясан был мечом под чреслом своим, и так они строили. Возле меня находился трубач». 이게 우리가 삶을 살아가는 모습인데 Вот на самом деле мы так и должны жить. 한 손으로는 일을 했어요. Одной рукой они, смотрите, строили, работали, 그리고 대적이 있기 때문에 한 손에는 병기를 а поскольку 잡았다 враги 그랬잖아요. были, в другой руке держали копье, оружие. 두 가지 일을 다 중요하게 생각한 거예요. То есть они относились важно к двум этим делам.
자, Да? 그래서 Поэтому, 우리가 세상에 살잖아요. а мы же в этом мире живем. 세상에서도 일합니다. То есть в этом мире мы тоже работаем. 대충 일하는 것이 아니라 최선을 다해서 То 일합니다. есть мы не работаем небрежно, мы прилагаем все усилия, работаем. 우리가 하고 있는 일, 직업이라는 것은 Вот наша работа, наша профессия, 세상에서 하나님이 세상에서 주신 소명이다 이렇게 받아들여야 нужно 돼요. вот так воспринимать. Это призвание, которое Бог нам дал в этом мире, миру. 근데 교회 안에서 주는 직분은 Но вот это служение, которое дается в церкви, 교회 안에서 주시는 소명인 거예요. это 직분이라는 건. призвание, которое Бог дает нам внутри церкви. 그래서 그리스도인은 이 땅에 있는 동안에 Поэтому христианин, живя в этом мире, пока 직업도 필요하고 직분도 필요한 ему 거예요. требуется и профессия, и специальность, и также служение в церкви. 둘 중에 어느 하나도 가볍게 여기면 안 То есть нельзя 됩니다. вот легкомысленно относиться к одной из сторон, допустим. 그래서 да. 직업이라는 것은 결국은 내 신앙을 표현하는 장소가 되는 거예요. И поэтому профессия на самом деле тогда является местом, где я могу выразить свою веру. 학생은 Студент, учащийся, 공부를 최선을 다해서 하는 것이 신앙생활이에요. когда он прилагает все усилия, хорошо учится, это и есть отражение духовной жизни. 그리고 또 교회 안에서 신앙생활하는 것도 최선을 다해서 해야 И 돼요. поэтому должен также прилагать усилия, жить достойно духовной жизни в 내가 церкви. 공부할 것이 많으니까 Поскольку у меня много заданий там, 오늘은 성경 안 읽어도 됩니까? тогда могу ли я пропустить чтение Библии сегодня? 오늘은 시간이 없으니까 Ибо сегодня очень занят я. 성경 안 읽어도 돼요? Могу ли я не читать сегодня Библию? 아니요. Нет. 잠자는 시간을 줄여서라도 해야 됩니다. Хотя бы за счет сна, но нужно читать. 하나님 앞에서 내가 그날 마땅히 해야 될 일을 안 했으면 Если я не сделал то, что должен был сделать перед Богом в этот день, 세상에서 학교에서 내가 해야 될 일을 안 했으면 либо я то, что в школе должен был сделать, не сделал, 잠을 덜 자고 안 자는 한이 да, 있더라도 так я лучше не досплю, меньше буду спать, 해야 되는 거예요. но сделаю все. 왜? Почему? 그것이 주님을 섬기는 일이에요. Потому что это тоже относится к служению Богу. 내가 주님을 섬긴다고 해서 От того, что я служу Господу 내게 Богу, 주어진 일들을 소홀히 한다는 것은 если буду легкомысленно относиться к своим делам каким-то, да, 그거는 형식적인 거예요. вот тогда 형식적인 거. точно я формально все верую. 그건 그리스도인의 모습이 아니고 주님의 말씀이 아니에요. Здесь нет ни Слова Божьего, ни облика христианина. 반드시 좋은 결과를 내라고 말하는 게 아닙니다. Я не говорю, что обязательно какие-то хорошие успеваемость была или результаты были 학생이 학교에 хорошие. 가서 공부할 때에 Но когда студент, учащийся учится в школе, 1등은 한 사람이에요. один человек тоже там может быть там, или медалистом, или первое место занимать. 그죠? Так ведь? 공부를 잘한다는 말이 무슨 말이에요? Что означает хорошо учиться? 1등을 한다, 100점을 맞는다는 말이 아니에요. Если говорится о том, что 그리스도인에게는. он отличник, всегда будет 100 баллов получать или на пятерке учиться. 아닙니다. Если это христианин. Нет. 사람은 재능과 은사가 다르기 때문에 Поскольку у каждого человека свой дар, свои таланты, 공부를 잘할 수 способности. 있는 사람도 있고 그렇지 않은 사람도 있어요. Поэтому есть те, которые хорошо учатся, а кто-то не очень. 문제는 뭐냐? Только проблема в чем? 최선을 다해서 하느냐요, 마음을 Насколько ты 들여서. прилагаешь все свое усердие, это делаешь, стараешься ты это делать. 결과로 따지는 것이 То 아닙니다. есть мы не смотрим на результат, 과정을 따지는 мы 거, смотрим 과정. на процесс, на отношения. 내가 오늘 하루를 살 때에 Вот я проживаю сегодняшний день. 마땅히 해야 될 일을 성실하게 했느냐? Вот я насколько добросовестно выполнял то, что должен был делать, 이게 и 중요해요. вот это важно. 결과는 주님께 А уже 맡겨요. результат, итоги давайте поручим 내가 Богу. 최선을 다했는데 Либо я приложил все усилия, 시험 봤더니 экзамен был, 0점 맞았어요. что-то 0점. пару получил. 다 틀렸어요. Все было неправильно. 그러면 주님은 이 사람 몇 점이라고 얘기할까요? А Господь Бог тогда этому человеку вот какую оценку поставит? 100점. Все равно поставит пятерку или 100 баллов. 왜 А 100점이겠어요? почему для Господа все равно это будет 100 내가 할 баллов? 수 있는 최선을 다해서 했기 때문에. Потому что Он видел, что я приложил все свои усилия, прилагал. 그래서 주님이 잘한다고 얘기하는 것은 성격이 좀 달라요. Поэтому то, что Господь Бог похвалит, здесь уже по характеру будет 세상은 отличаться. 결과만 좋으면 되지요. В этом мире только результаты, итоги, да, чтобы самое главное были хорошие. 그리스도인은요. А для христиан 과정이 좋아야 돼요. сам процесс должен быть хорошим. 과정이 좋아야만 됩니다. Процесс должен, играет большую роль.
그것이 근본적인 차이예요. В этом основная разница. 그래서 여기 보면 한 손으로 일하고 한 손으로 병기 Поэтому 잡고 одной рукой работали, а другой рукой держали копье. 어느 것 하나도 소홀히 할 수 То 없습니다. есть, 어느 것 하나도. то есть все было для них важно, да? То есть 어느 것 하나도. ничего не было, никакая сторона не была небрежна. 마음이 달라야 돼요. То есть должно быть другое сердце при этом. 보통 Обычно. 교회 안에서 보면은 Когда смотришь в церкви, 아이가 생기잖아요. когда дети появляются. 자, 아이가 생기면 신앙에서 잠깐 뒤로 물러가는 모습을 보여요. И когда ребенок появляется, кажется, вот этот человек, родитель немножко отходит от веры назад. 이해합니다. Я это понимаю все. 그런데 Но- 하나님이 정말 기뻐하는 거는요. Но Богу всегда, действительно будет радостно, 그러할지라도 что несмотря на все это, 내가 когда 할 일을 마땅히 하고 я сделаю все, что от меня зависит, буду это делать. 신앙의 일에 참여하는 거 있잖아요. И вот это насчет участия в духовном деле, 그러면 감당할 수 있는 힘을 주시는 거예요. я буду делать, поскольку Бог даст мне силы для участия. 틀림없이 주십니다. Вот явно Он дает. 그리고 주 안에서 그렇게 신앙생활을 하는 수많은 자매들이 있었습니다. И действительно, 있습니다. вот, действительно, были и есть столько сестер, которые так и жили в Господе. 모두가 그렇게 어렵게 Да. 신앙생활 했어요. То есть все 최선을 вот так 다해서. прилагали все свои силы, да, они вот так жили трудной, но духовной жизнью. 내게 어떤 특별한 사정이 있다고 해서 И от того, что у меня какие-то особые обстоятельства, 내가 주님의 일에 애외가 되는 일이 있어서는 안 됩니다, но 여러분. нельзя 그건 себя 손해예요. исключать себя вот от Божьего дела, иначе мы сами что-то потеряем. 우리가 그런 걸 가지고 교회 안에서 판단하지는 않지만 Конечно, мы ни в коем случае не осуждаем из-за этого церкви, 사실은 마음이 물러가는 거예요. 그런 것들이 но 마음이 물러가는 фактически, да, 것들. мы видим, что вот от сердца вот как-то отходит 내가 от 어떤 человека. 특별한 상황에 있더라도 신앙에 있어서는 뒤로 물러가면 안 То 되는 есть я 거예요. не должен позволить в духовном плане отступать назад, какие бы ни были у меня обстоятельства. 자, 그래서 복음을 우리가 전하는 것도 중요합니다. Поэтому для нас очень важным является участвовать в благовестии. 근데 복음을 지키고 보존하는 것도 중요한 Но очень 거예요. важно также вот сохранить, соблюдать эту благую весть, сохранить 얼마나 очень важно. 교회 역사 속에서 왜곡된 다른 복음들이 많이 Сколько в истории 생겨났습니까? церкви, много было исковерканных, да, вот неправильных учений возникло. 복음이 한때 Одно 활발하게 время 전해져도 благая весть активно, она распространялась, 오래지 않아서 но прошло мало времени. 복음의 всего. 역사가 약화가 И 되고 вот действие благой вести становилось слабым, 다른 ослабевало, 복음이 생기고 иное Евангелие входило. 그런 일들이 계속해서 반복이 То есть 되는 без 거예요. конца это все повторялось в истории 자, христианства. 그다음에 4장 21절에 보면은 4:21. Так производили мы работу, и половина держала копья от восхода зари до появления звезд. 자, 동틀 때부터 별이 나기까지 То есть от восхода зари до появления звезд. 자, 성을 지키는데 То есть они охраняли эту стену, 동틀 때부터 다음 동틀 때까지 아니 동틀 때부터 별이 나기까지 아침부터 и это 저녁까지 делали от восхода зари, то есть с раннего утра, да, до появления звезд, да, 자. позднего вечера. 성실하게 임했다 그 То 말. есть насколько они 성실하게. добросовестно это 부지런하게 делали, 일했다 그 с 말이거든요. усердием это делали. 남이 보거나 안 То есть им 보거나 было все равно, кто-то смотрит на них или не смотрит, 남이 наблюдает, 알아주거나 알아주지 кто 않거나 признает, не признает их. 하나님 앞에 서 있다는 의식을 가지고 То есть они жили сознанием, что мы делаем перед Богом все. 지속적으로 꾸준하게 성실하게 했다 그 И 말이거든요. продолжительное время постоянно, добросовестно все делали. 우리에게 일이 맡겨졌을 때도 И 마찬가지예요. то же самое, когда нам поручается какое-то дело, 일단 그 일을 제일 앞에 두는 거예요. прежде всего, вот, это будет приоритетом для меня, я ставлю на первое место. 찬양대일을 해요. Вот, допустим, я в хоре пою. 자, 그러면은요. Тогда 찬양대일이 첫 번째예요. это первым должно быть делом для меня. 내 모든 스케줄은요. 내 모든 스케줄은 Все свое расписание 찬양대를 중심으로 я 움직이는 거예요. подстраиваю под мое участие в церкви, в хоре. 이게 맞잖아요. Это же правильный подход. 그래서 Поэтому, 찬양되면은 항상 주일 아침에 서 있어야 되는 거예요. если я член хора, я утром уже рано прихожу сюда и участвую. 서 있어도 되고 А когда могу участвовать, 뭐 일 있으면 안 서도 если у 되고 меня дела, могу пропустить. 그렇게 하는 것이 주님의 일입니까? Это вот такой подход и есть Божье дело. 그것이 다른 사람 힘 빼는 Но 일이에요. на самом деле из-за этого другие ослабевают, глядя на тебя. 자기는 여기 서서 찬양할지 몰라도 Может быть, ты стоишь, что ты будешь петь,
주님은 그런 거 안 기뻐하셔요. Но это абсолютно не угодно Богу. 왜? 철저하게 주님 중심이 아직 안 돼 있기 때문에 Потому 그런 что 거예요. ты еще не живешь такой жизнью, что в центре у тебя Бог в твоей жизни. 암송하는데 И либо заучивание наизусть. 이번 주일은 멋지게 암송했어요. Вот в это воскресенье ты замечательно все сделал, 다음 주일은요. а в следующее 뭐 воскресенье 여러 가지 이유로 у меня разные причины 뭐 будут. 어떤 일이 있고 저런 일이 Вот 있고 это дело, то дело у меня будет. 그렇게 사역을 하면 Если вот так будем служить, 그 주님이 안 보실까요? неужели Бог это не будет видеть? 주님의 일을 한다는 거는요. Вы знаете, то, что мы делаем Господне дело, 세상 일 하듯이 하면 안 되는 거예요. нельзя делать таким подходом, как мы это делаем в миру. 반드시 있어야 할 곳에 있어야 되는 거예요. 그 시간에는. В то время мы должны находиться именно там, где мы должны быть. 그런 책임감을 가지고 Имея такое чувство 그런 ответственности, 성실함을 가지고 имея вот такое добросовестное 신앙생활을 отношение, 하는 거예요. мы живем духовной жизнью. 그럼 이 사람이 세상 직장에서나 Тогда, естественно, этот 학교에서 일할 человек 때도 в 그런 миру, 자세로 일하지 않겠어요? на работе и в учебном заведении будет также поддерживать такое отношение. Так? 여러분 찬송을 잘하고 못하고는 두 번째, 세 번째 Это 문제예요. второстепенно. Третьестепенный вопрос. Ты хорошо поешь или нет в хоре? 여러분이 찬송 못해도요. Даже если человек не умеет петь, 주님이 우리의 귀를 바꾸셔서 но Господь Бог меняет слух слушателей. 찬송이 да? 참 감동이 된다라고 이렇게 할 수도 있는 И 분이에요. наоборот будут воспринимать так, насколько вот это впечатляет пение. 사람들은 찬송을 잘하느냐 못하느냐만 따지고 Люди 있는데 ведь всегда дают оценку, он хорошо поет в хоре или плохо поет. 내가 이 자리에 서기까지 합당하게 살았느냐 А вот насколько достойно жил до того места, когда предстану на этом месте. 이런 것들을 주님이 귀하게 여기시는 거예요. Вот на это надо смотреть, это будет ценить Бог. 그래서 항상 지속적으로 꾸준하게 Поэтому у нас должно быть все постоянство во всем. 그래서 하나님이 성실하신 분이에요. Ведь Бог же добросовестный, верный. 10편 36편에 보면은요. В 36-м псалме, 그의 성실로 식물을 삼으라 이렇게 돼 있거든요. давайте посмотрим, 그럴까요? 10편 Псалом. 36편 3절. 36:3. Псалом 36:3. 읽어보겠습니다. Нашли, читаем. «Уповай на Господа и делай добро, живи на земле и храни истину». 자, 그의 성실로 식물을 삼는 것. 그가 누구냐면 주님이에요. 주님이 성실하셔요. 미안합니다. 이거 이거 좀 번역이 좀 다르게 돼 있을 Да, у 거예요. нас немножко другой перевод. 그래서 일부러 제가 안 찾는 성경으로 해놨었는데 Давайте хорошо, 깜빡 тогда вашими 잊었습니다. словами скажите. 자, 그래서 다시 말씀하세요. 하나님의 성실을 우리의 식물로 삼는다. 우리의 그래서- 먹는 것으로 삼는다. То есть вот эта добросовестность Господа пусть для нас будет пищей. 원래 뜻이 그거예요. Основной смысл такой, 주님이 первоначальный. 성실하시기 И 때문에 поскольку Господь Бог сам верный и 그것을 добросовестный, 본받아서 мы должны взять пример с Него 우리의 삶에서도 и 음식이 중요한 것처럼 성실하게 И 산다 그 поэтому 말이에요. так же, как пища важна в нашей жизни, мы тоже живем добросовестно и верно, как Господь. 자, 4장 느헤미야 성경 4장 23절 Возвращаемся к Неемии 4:23. 같이 «И 읽어보겠습니다. не я вместе, и не я, ни братья мои, ни слуги мои, ни стражи, сопровождавшие меня, не снимали с себя одеяния своего, у каждого были под рукой меч и вода». 파수하는 사람들이 옷을 벗지 않았다. То есть те, кто были стражниками, да, они не снимали одежды с себя. 파수할 때도 옷을 벗지 То есть 않았고 они охраняли, но находились в одежде. 물을 기르러 갈 때도 옷을 벗지 И за 않았고 водой, когда ходили, тоже не снимали одежду. 교대에서 잠잘 때도 옷을 벗지 И 않은 когда 거예요. смена менялась, да, когда они ложились спать, тоже в одежде все это 왜 делали. А 그랬을까요? почему они не снимали одеяния? 지금 언제 대적이 쳐들어올 줄 모르는 Потому что 상황이에요. такая ситуация, они не знали, когда нападут враги на них. 그러니까 그들의 마음 자세가 그런 거예요. И 마음 вот такое 자세가. состояние сердца у них было такое. 우리는요. 주님 오실 때가 아주 А 가까워요. мы живем сейчас в такое время, когда Господь вот-вот придет второй 그럼 раз. 주님 오실 때가 가까우면 교회 가운데 나타나는 현상 중에 하나가 И вот когда с приближением Господа есть одно явление в церкви, 구원받았다고 하는 사람들조차 잠을 자요. что даже спасенные люди да, позволяют себе спать. Вот. 이게 마지막 때의 Это 특징이에요. признак как раз последнего времени. 그래서 잠자는 자여 깨어서 죽은 Поэтому- 자들 가운데서 일어서라 그랬잖아요. Спящие, проснитесь, да, встаньте среди мертвых.
지금은 깨어 있어야 될 То есть 때입니다. сейчас время, когда мы должны бодрствовать. 옷을 벗어서는 안 되는 То есть 거예요. нельзя снимать с себя одеяние. 허리띠 풀르면 안 돼요. И не надо, всегда нужно быть припоясанным. 허리띠를 단단히 동여매고 Крепко припоясаться нужно. 주님이 부르면 언제든지 갈 준비를 하고 Чтобы 사는 быть 거예요. всегда готовым, когда призовет меня Господь, чтобы мы шли сразу. Вот так 그들이 живем. 그렇게 그런 마음으로 옷을 벗지 않고 살았다 Вот с 이렇게 돼 таким 있는 сердцем, да, вот 겁니다. поэтому они жили, поэтому не снимали одеяние с себя. 자, 그리고 Затем 6장으로 Уже 가봅시다. переходим к 6 главе, 6장 3절입니다. 3 стих. «Но я послал к ним послов сказать, я занят большим делом, не могу сойти. Дело остановилось бы, если бы я оставил его и сошел к вам». 자, 여기 보면은 Вот здесь смотрите. 자, 느헤미야를 초청을 했어요. Вот они пригласили Неемию. 물론 암살하려고 했던 Конечно, 겁니다. они замышляли убийство его. 그런데 느헤미야가 Но вот Неемия, 내가 지금 큰 역사를 이루고 있지 않느냐? 성벽 재건하고 있다. 하나님의 일하고 있다. он говорит, что я же занят сейчас большим делом, Божьим делом, участвую в починке стены. 그러니까 너 만나는 것은 지금 덜 중요한 일이다 그 Поэтому 말이에요. имеется в виду, что встреча с вами, это сейчас для меня менее важно. 그래서 내려가지 못하겠다. И я поэтому не могу сойти к вам. 모든 사적이고 사사로운 일보다 지금 주님의 일을 앞세우고 집중하는 모습이거든요. То есть мы видим, да, он оставляет все свои личные дела какие-то, да, а вот для него прежде всего это Божье дело. 구약 성경에 하나님이 선지자를 보낼 때에 Когда в ветхозаветное время Бог отправлял пророков, 너는 누구하고도 이야기하지 он 말고 говорит, да, наставляет, да, ни с кем не разговаривай, 어느 집에 가서도 음식도 먹지 и 말고 не заходи ни в чей дом, не кушай там. 곧장 가라 그러죠. То есть иди 곧장. прямо иди, говорит, прямо. 왜 А 그러셨을까요? почему так Бог говорил? 주님의 일이 가장 커요 지금. Потому что Божье дело сейчас являлось очень важным, 나머지는 전부 다 사소한 일들이에요. большим. Остальные все это 그러니까 мелкие дела. 주님의 일에 완전히 집중하라고 말이에요. 이것이 가장 큰 То 일이니까. есть имеется в виду, что это самое большое дело, поэтому концентрируйся только на этом деле. 그래서 주님의 일에 집중하기를 원하십니다. 사적인 일보다. Господу угодно, чтобы мы сфокусировались прежде всего на Божьем деле, чем на каких-то 근데 личных делах. 많은 사람들이 Но многие люди, 주님의 일보다는 자기 чем 일을 Божье дело, 앞세워요. вперед ставить свои дела. 빌립보서 2장에 보면은요. Филиппийцам 2 главе. 사람들이 자기의 일을 구하고 그리스도 예수의 일을 구하지 않는다 그랬거든요. Сказано, что люди ищут своего, да, своего личного дела, но не искали Господнего дела. 그러니까 무엇이 더 중요한가 정확하게 판단해야 됩니다. Поэтому четко нужно, да, дать оценку, что является сейчас для меня важнее. 그리고 성벽 재건에 참여한 모든 사람들이 И все люди, участвовавшие в починке стены, 알았던 사실이 하나가 вот 있는데 они знали об одном факте. 이 성벽을 재건하는 일은 하나님이 이루신 것이다. А вот это, если мы построим эту стену, это на самом деле Бог сделал, Бог достиг этого. 자기들이 재건을 했어요. Хотя они сами ведь строили, да, 그런데 чинили. 영광을 하나님께 Но всю 돌렸습니다. славу они возлагают на Бога. 우리 손으로 했지만 Хоть мы своими руками делали, 하나님의 도우심으로 이 일이 완성이 됐다고 얘기를 но 하는 благодаря 거예요. Божьей помощи мы завершили вот починку стены. 6장 15절 16절 6 глава, 15-16 стихи. Стена была совершена 25-й день месяца Елула, 52 дня. Когда услышали об этом все неприятели наши и увидели это все народы, которые вокруг нас, тогда они очень упали в глазах своих и познали, что это дело сделано Богом нашим. 이 일을 마친 다음에 После завершения этого дела стены, 하나님께 감사하고 они возблагодарили Господа 하나님께 영광을 и 돌리는 거예요. воздают всю славу Ему. Да? 자칫하면 Потому что если что, 하나님께 돌아갈 영광을 사람이 취할 수가 как бы 있거든요. человек ту славу, которую заслужил Бог, да, они не себе присвоили. 우리가 성벽 재건을 Но 끝마쳤다. вот мы завершили строительство этой стены. 우리 지도자 느헤미야 때문이다. Они могли сказать, это благодаря нашему лидеру Неемии. 이렇게 보이는 사람에게 주목할 수도 Они 있어요. могли обратить внимание на видимого человека, да? 사람은 하나님이 쓰시는 도구, Но человек 통로, 수단이에요. является лишь средством, путем, инструментом в руках Божьих, которых 최종적으로 использует 영광을 Бог. 받으신 분은 Но 하나님이에요. конечная слава, это, конечно, достается Богу. 그러니까 이 태도를 잊지 마세요. Вот давайте не будем забывать об этой 어떤 позиции. 일을 하더라도 Что бы мы ни делали, 마지막에는 в конце
하나님의 도우심으로 что мы скажем, что благодаря Божьей 이 помощи 일을 이루었다고 감사하고 мы совершили это дело, благодарим Его 하나님께 영광을 돌리는 и 거예요. славу воздаем Богу. 이것이 이제 성벽 재건의 모습입니다. Вот так вот строилась, чинилась стена. 시간이 없으니까 간단하게 얘기할게요. И поскольку нет времени, у нас уже кратко скажу. 성벽 재건한 다음에는 어떤 일이 벌어졌냐면 А что же произошло после уже починки этой 우리 стены? 6장 5절에 보면은 В 6 главе 5 стихе. 하나님이 느헤미야의 마음을 감동을 해가지고 그 계보대로 전부 다 인구 조사를 한 거예요. А потом мы видим, что там была уже вот эта перепись населения. То Бог вдохновил сердце этого Неемии, чтобы он провел перепись, 인구조사. дословно перепись населения. 우리가 천국에 가면 В 7 это главе. И когда мы тоже попадем в Царство 우리도 Небесное, 계보대로 하나님이 쭉 세실 거예요. то есть Бог тоже нас будет вот по родам, на всех сосчет, 교회가 완성이 сосчитает. 되면 우리는 주님 앞에 서게 됩니다. То есть, когда церковь достигнет своего завершения, мы все предстанем перед Господом. 하나님이 일일이 하나하나 다 셀 И 거예요. Бог будет каждого перечислять. 수많은 사람의 이름을 부르실 겁니다. Он будет называть именно огромное количество людей. 블라지미르, 나탈리아, 타치아나 다 부를 거예요. То есть, всех будет призывать. Это будет родословная перепись. 왜? Почему? 여기도 분명하게 Потому что здесь четко 이 написано. 일에 참여한 사람들 이름을 다 기록을 했잖아요. То есть, 하나씩. смотрите, мы же там перечислены именно всех, кто участвовал в починке стены, да? 사람의 머리털까지 세신 분이기 때문에 아무것도 잊지 Вот 않습니다. Бог ничего не забывает, поскольку даже каждый волос наш сочтен у Бога. 하나하나씩 이름을 부를 때마다 Каждый раз, когда Он называет всех поименно, 하나님의 영광이 드러나고 при этом является слава Божья. 사람들의 입술에서는 감사의 찬양이 울려 퍼지게 И 될 из 겁니다. уст людских да, будет доходить прославление Божье. 자, 성벽 재건한 다음에 뭐 했습니까? Так чем занимались они после уже, как стена была построена? 인구조사 끝나고 나서요. То есть после завершения вот это дословно переписи, родословно 전부 다 переписи, 수문 앞 광장에 모였어요. 수문 앞 все 광장. они собрались на площади перед водяными воротами. 8장 3절 보시면은요. 8 глава, 3 стих. Читаем. «И читал из него на площади, которая перед водяными воротами от рассвета до полудня, пред мужчинами и женщинами, всеми, которые могли понимать, и уши всего народа были преклонены к книге закона». 여기 유일하게 예루살렘 그 10개의 성문 중에서 수리하지 않은 성문이 바로 이 수문입니다. Вот и водяные ворота из всех 10 ворот в Иерусалиме, это единственные ворота были, которые не были, они не чинились, эти ворота. 왜냐하면 Почему? Там не было 하나님의 말씀을 починки, 물로 표현하고 있어요. потому что тут под водой имеется в виду Слово Божие. 예나 да? 지금이나 영원한 진리입니다. А мы знаем, что Слово Божие несет истину, что раньше было, что сейчас 이 и во 성경에 веки. 우리가 손대야 될 곳 하나도 없어요. То есть не нужно было прилагать человеческую руку, да, к этим водяным воротам. 그래서 더하지도 말고 빼지도 말라고 Поэтому 얘기하잖아요. сказано, поэтому не отнимать и не прибавлять. 그리고 왜곡하지도 말라고 И тем 했어요. более не искажать. 자, 그래서 수문은 수리될 필요가 Поэтому 없었는데 водяные ворота не нуждались в 옛날이나 в 지금이나 ремонте. 하나님의 말씀은 동일한 진리입니다. Это говорит о том, что Слово Божие что вчера и сегодня во веки тоже. 자, 성벽 딱 재건한 다음에 제일 먼저 뭐 해야 돼요, 이제? Итак, если городская стена починена, что нужно прежде всего 하나님의 делать? 율법책을 낭독하고 그 뜻을 해석했다. Там написано, что вот они взяли закон Божий, читали перед всем народом и потом пояснялись. 시간이요, 시간이. Вот если взять по времени, 새벽부터 정오까지. вот опять от рассвета до полудня. 그럼 새벽부터 정오까지면 몇 시간쯤 Так 될까요? сколько это время тогда? От рассвета, да, до полудня. 6시간쯤 될 거예요. Ну, где-то 6시간. 6 часов возьмем, да? 6시부터 12시까지. Получается, с 6 до 12 дня. 앉아서요, 서서요? Они стоя слушали или сидя? 서서요. Стояли. 6시간 동안을 서서 아침에 Представляете, 6 часов стоять с утра, 율법책을 읽고 이것이 закон. 무슨 뜻인지 설명하고 книгу закона Ездра читал, объяснял, какой смысл. 느헤미야 때 설교 시간 6시간이에요. То есть во времена Неемии проповедь длилась 6 часов. 우리는 얼마나 감사합니까? Поэтому благодарите, что мы у нас не 6 часов. 6시간 서서 설교 들으라고 하면 Да, если вам 쉽지 сказали 않을 бы, 거예요. стоя слушать проповедь в течение 6 часов, было бы 그런데 нелегко. 이렇게 했기 때문에 Но поскольку они так и делали, 백성들의 반응은 어떻습니까? вот какая была реакция народа? 12절에 보면은 12 стихе, 8장 12절에 보면은 8-12.
И пошел весь народ есть и пить, и посылать части, и праздновать с великим весельем, ибо поняли слова, которые сказали им. 그 읽어들린 말씀을 밝히 백성들이 알게 됐다 그랬잖아요. Это означает, что они поняли слова, которые сказали им. 여러분 성경을 읽되 Поэтому читаем Библию, 밝히 알 때까지 вот пока мы все не поймем, 설교를 들을 때에 то же самое, слушая проповеди, 한 번으로 그치지 말고 밝히 알 때까지 들어야 되는 не 거예요. завершаем одним разом слушанием, будем слушать еще, пока мы все не 이것이 поймем. 하나님의 백성들의 모습입니다. Вот это как раз есть облик Божьего народа. 이건 신약 시대에도 안 바뀌었어요. Поэтому все это осталось неизменным и новозаветное время. 사도행전 17장에 보면은 Деяния 17 главе 성경을 가지고 회당에서 성경을 가지고 강론하여 뜻을 풀어서 설교했다고 이렇게 되어 написано, что 있습니다. говорил с ними из Писания, открывая и доказывая им, что Христу принадлежало пострадать. 사도들이 복음을 전하고 진리를 전할 때도 Когда и апостолы доносили истину, благую весть, 성경을 가지고 옵니다. они из Писаний все это 성경을 делали. 통해서예요. То есть через Писание они все объясняли. 강론하고 뜻을 풀어서 설명했다 이렇게 되어 Они 있거든요. рассказывали, объясняли смысл, поясняли. 주님의 교회도 이와 같은 형태를 취하는 거예요. То есть вот эта Господня церковь то же самое, должна брать пример с этого. 그래서 충분히 하나님의 말씀을 밝히 알 수 있을 때까지 우리는 Поэтому мы 읽고 듣고 и читаем, 마음에 и 새기고 해야 되는 слушаем, 겁니다. отлагаем в сердце своем, откладываем в сердце, пока полностью мы не поймем. 그렇더라도 우리가 사는 세상은 매우 소음이 많아요. 여러 가지. И так вот в этом мире очень много шумно, да, этот мир находится в хаосе. 그래서 하나님의 말씀이 세상의 소음, 시끄러운 소리에 묻혀버린다고요. И поэтому часто, 대충 하면은 если будет небрежно относиться к Слову Божие, да, вот это Слово Божие, она просто растворится в этом шумном мире, 그래서 하나를 хаосе. 알더라도 Поэтому если даже одно будем узнавать, 정확하고 바르게 нужно, чтобы четко, правильно знали, 마음에 새겨서 들어야 되는 да, нужно, 겁니다. чтобы и это еще отложилось в сердце 이게 нашем. 성경을 대하는 우리의 태도예요. Вот такое отношение наше должно быть к Библии. 그래서 평생에 자기 옆에 두고 읽으라고 Поэтому, да не 했잖아요. отходит сия книга от вас. 그러면 하나님 경외하는 것을 배울 И 것이고 мы научимся тогда, как почитать Бога, 평생에 옆에 두고 읽은 그 말씀대로 실천할 것이다 이렇게 돼 и 있어요. будем жить по этому слову, да, как написано в 그러니까 한 этой 교회를 книге. 평가할 때에 Когда дается оценка одной церкви, 성경을 어떻게 대하고 있는가 보면 알아요, нужно 금방. посмотреть, как люди относятся к Писанию. Вот тогда сразу, 성경을 어떻게 대하는지 보면 когда посмотришь, как они относятся к церкви, 그 а 교회의 к Библии, 미래가 어떻게 될지 금방 알아요. нужно тоже спрогнозировать, да, вот что будет в будущем с этой церковью. 그래서 수문 앞 광장에 서서 Итак, на площади перед водяными 새벽부터 정오까지 воротами 말씀을 읽고 강로 뜻을 풀어서 말했다 그랬죠. от рассвета до полудня вот они объясняли, то есть Да. объяснялось Писание. 그 다음에 А потом 16절에 보면은 в 16 стихе 초막절 7일을 보냈다 그랬어요. праздновали, да, вот праздник Кущи 7 дней. 초막절 7일이 뭐예요? Что означает праздник Кущи 7 дней? 교회 시대가 끝나고 Когда закончится время церкви, 천년 왕국의 это 그림자예요. был прообразом тысячелетнего царства. 온 세상을 새롭게 하셔요. То есть весь мир обновится. 자기 집이 아니고 Это ты будешь не в своем уже доме, 다른 장소에 초막을 세우고 а ты в другом месте должен поставить кущу. 이게 뭘 얘기하는 Это о 거겠어요? чем говорит все? 우리가 사는 이 땅에서가 아니고 Что будем уже не на этой земле, где мы сейчас живем, 완전히 а 새로운 будем 환경 переселяемся 속에서입니다. в 새로운 곳에. совершенно новое окружение, новый мир. 그리고 제8일이라는 것이 있잖아요. Затем еще есть 8-й день. 이건 영원한 천국을 얘기하는 겁니다. 8-й день уже говорит о вечном Царстве 그래서 Небесном. 그 초막절 7일 동안 백성들이 크게 즐거워했다고 17절에 돼 В 있잖아요. 17 стихе напишет, сильно веселился народ этот праздник Кущи. 근데 18절에는 А в 18 стихе 역시 опять 첫날부터 끝날까지 날마다 하나님의 율법책을 읽었다고 돼 и 있습니다. читали из книги закона Божия каждый день, от первого дня до последнего дня. 우리에게도 Поэтому и нам, 첫날이 있고 у нас тоже есть первый день, 그리스도 예수의 날이 и 있습니다. есть день Господний.
첫날이 언제죠? Первый день это когда? 거듭난 날. Когда мы родились свыше. 그리스도 예수의 날까지 И до дня Господа Иисуса Христа. 주님을 다시 만날 Это 때까지입니다. значит до дня встречи с 이게 Господом. 우리의 신앙 생활의 기간이에요. Вот это 기간. срок нашей духовной жизни 이 땅에서. на этой земле. 자, 그래서 우리에게도 그리스도 예수의 날까지 가지 않으면 Если мы также не дойдем до этого Господнего дня Иисуса Христа, 구원 신앙이 아니에요. тогда у нас не было веры спасенной. 그리스도 예수의 날까지 지속이 되어야만 Мы даже- 진짜 구원 얻은 신앙이 되는 겁니다. Дойти вот этого дня Господня, и тогда у нас действительно тогда у нас спасенная вера. 다 같이 출발했지만은 Все вместе одинаково мы 출발하는 начали. 날짜가 У 달랐지만은 каждого был день старта у всех разный, 결승점에 이를 때는 똑같아요. но 그날 до финишной черты мы все в один день должны прибыть. И в это- 그때에까지 가지 못하는 것은 А кто так и не дойдет до этого времени, 그것은 어찌 됐든 но во всяком 구원받지 случае 않은 신앙일 겁니다. можем сказать, что вера была не спасенной. 그 밖에도 뭐 몇 가지 일들이 있는데 Помимо этого много что происходило после починки стены. 뭐 이제 한 가지만 더 보고 끝냅시다. Позвольте еще одно рассмотреть, и на этом 12장 завершаем. 27절 12 глава, 27 стих. Неемия 12:27. При освящении стены Иерусалимской потребовали левитов из всех мест их, приказывая им прийти в Иерусалим для совершения освящения и радостного празднества со славословиями и песнями при звуке кимвалов, псалтирей и гуслей. 이제 재건을 하고 봉헌식을 했어요. Так, осветили вот эти стены Иерусалима после завершения, 그 다음에 또 하나님의 책을 읽었어요. а затем опять читали книгу Божью. 그리고 그 책에 기록된 말씀에 주의했지요. И обращали внимание на то, что было написано в этом слове. 13절에 나와 있습니다. 3절. 13장 3절. В 13 главе об этом написано в 3 стихе. «Услышав этот закон, они отделили все иноплеменное от Израиля». 자, 이스라엘 가운데 섞인 자들을 전부 다 분리시킨 거예요. То есть в Израиле были всякие иные племена, их всех отделили. 자, 이 문제입니다. Вот проблема в этом. 섞인 무리는 Когда смешанный народ, 신약적으로는 거듭나지 않은 사람이에요. это значит те, которые не родились свыше новозаветное время, да? 하나님이 훗날 철저하게 구별하십니다. Это говорит о том, что в будущем Бог тщательно будет всех отделять. 곡식과 가라지가 함께 있을 수는 있지만 Вот пшеница, да, и плевела, они могут быть вначале находиться 추수 вместе, 때에는 но во время жатвы, 곡식과 가라지를 да, 달라요. пшеницы будут отделять от этих плевелов. 그래서 그때까지는 Но до 가만 этого 두어라 времени 그랬죠. 가만 Господь сказал, 두어라. не трогайте их, пусть они 구별하려고 растут. 너무 지나치게 Не 구별하려고 надо 하지 말아라 그 торопиться 말이에요. тут же их отделить. 추수 때 정확하게 Будет 가르칠 жатва, 거다. вот тогда они все отделятся. 그래서 섞인 무리는 반드시 Поэтому, если 구별됩니다. смешанный был народ, Бог четко будет отделять. 그 하나님은 혼잡되는 것을 Вообще 싫어하십니다. Богу не нравится, когда что-то 그래서 смешивается. 교회는 Поэтому церковь, 대부분의 지체들이 구원받은 사람들로 она 이루어져야 되는 состоит в 것이 맞아요. основном из рожденных свыше людей. Тогда это правильная церковь. 자, 그렇게 섞인 무리들을 구별을 했고 Вот так отделялось все иноплеменное. 그다음에 바벨론 다녀서 잘못된 것들을 또 바로 잡은 А 것도 있어요. потом то, что было неправильно после возвращения из Вавилонской башни, Вавилонского плена, все это исправлялось. 예. 아브라함의 종이 Вот помните, как слуга Авраама 그 이삭의 아내를 구하러 он 갔어요. должен был отправиться, чтобы найти жену для Исаака. 하나님의 섭리로 리브가를 И 만났습니다. по Божьим провидениям он встречается с Ревеккой. Да? 리브가에게 빨리 주인에게로 가자, 빨리 가자고 재촉하잖아요. И вот этот слуга просит Ревекку, чтобы давай быстрее пойдем к своему господину. 그 아브라함의 종이 Вот этот слуга Авраама, 창세기 24장에 в 24 главе Бытия, 이름이 없어요. вот его имя там не упоминается. 성령이십니다. слуги. Это 성령. прообраз Духа Святого. 성령은 하나님의 영광을 구하기 때문에 자기의 영광을 구하지 То есть 않아요. Дух Святой, он ищет славы Божией, своей славы не ищет. 그리스도의 영광을 구합니다. Он ищет славы Иисуса 그래서 Христа. 그냥 하나님의 종 그러고 이름 И 밝히지 поэтому просто 않았어요. написано, что это слуга Божий или раб Божий, а имя не упоминается. 이삭은 Исаак 예수님의 그림자예요. – это прообраз Иисуса Христа. 리브가는 교회의 그림자예요. Ревека – прообраз церкви. 그러니까
아브라함의 종이 리브가에게 Поэтому- 빨리 가자 그 말이 무슨 И 말이에요? что означает, когда вот слуга Авраама просит Ревекку, давай быстро отправимся. 성령은 교회들에게 То есть, получается, Дух Святой, обращаясь к 빨리 церкви, 신랑인 주님께로 가자 그 тоже 말이거든요. просит, давайте быстро 지금 우리 시대는 отправимся 재촉하고 있는 시대입니다. к 재촉하고 있는 시대. нашему жениху Иисусу Христу. Это время, когда вот торопят нас. 우리의 구원이 처음 믿을 때보다 훨씬 더 가까워졌어요. Вот наше 우리의 몸의 구원이 말이죠. наше спасение, то есть от плоти нашей, да, она намного приблизилась, чем это было раньше, когда мы только-только получили спасение 세상은 души. 점점 어두워져 То 갑니다. есть этот мир все омрачается. 그럼 어둠이 깊어간다 그 말은 А что означает, что вот эта тьма, она становится глубокой? 동틀 때가 가깝다 그 Это 말이에요. означает, что наступило время для восхода солнца, 우리는 이런 рассвета. 시대를 살고 있기 때문에 Мы живем в это время, 구체적으로 교회 가운데서 혹은 세상에서 어떤 모습으로 살아야 되는가 поэтому 이건 중요한 конкретно, 문제예요. как мы должны в церкви, в этом мире, это очень важный вопрос для нас, 그래서 христиан. 교회 안에서도 교회 밖에서도 Поэтому вне церкви, внутри церкви 성경을 깊이 мы 생각하고 должны все же глубже задуматься над Писанием, 거기에 합당하게 삶을 이 꾸려 на갈 책임이 우리에게 있는 겁니다. соответствующей достойной жизни. Эта ответственность лежит на всех нас. 그리고 주님 앞에 섰을 И 때에 когда предстанем уже перед 하나님이 Господом, 가장 정당한 Я 평가를 думаю, 하시고 Бог сам 각 Он 사람이 행한 대로 상을 주실 거라고 справедливую 생각합니다. оценку, я верю, что Бог каждому воздаст по делам, справедливо 예, воздаст. 그래서 우리의 우리가 구체적으로 신앙생활을 어떻게 하고 있는가를 조금 생각해 보는 Итак, сегодня мы 그런 기회가 рассмотрели 됐으면 немножко более 좋겠습니다. конкретно, как мы должны жить духовной жизнью. Надеюсь, вы это восприняли. 예, 기도하겠습니다. Давайте помолимся. 하나님 감사합니다. Благодарим Тебя, Господь. 주님의 몸된 교회 가운데에서 또 세상에서 우리가 어떠한 사람이 되어야 마땅한지 늘 생각하게 하시고 주님의 뜻대로 살아가게 하여 주시옵소서. Дай нам, Господь, всегда думать о том, как мы должны жить достойной жизни внутри церкви и вне церкви, Господь, чтобы жили только по воле Божией. 우리 중에 한 사람도 이뤄지지 아니하도록 붙들어 И 주시옵소서. храни нас всех, Господь, чтобы ни один человек из нас не был утерян перед Тобою. 또한 이 교회를 통해서 주님의 귀한 구원의 역사가 끊이지 않도록 은혜 베풀어 И дай Тебе 주시옵소서. благодать, чтобы эта церковь не прекращалась, дело спасения драгоценных душ утерянных. 비록 연약하고 부족하나 주님의 귀히 쓰임 받을 수 있도록 은혜 베풀어 И дай Тебе 주시옵소서. благодать нашей церкви, пусть она несовершенна, еще слабая, но чтобы была драгоценным образом использована Тобою. 우리를 구속하시고 부활하신 주 Поэтому 예수님 이름으로 И во имя 기도드립니다. искупившего нас и воскресшего Господа Иисуса Христа возносим эту молитву. 아멘. Аминь. 예.